저희 가운데 함께 하시고 저희에게 필요한 말씀으로 채워 주시옵소서. Также сегодня пребывай, Господь, с нами, наполняй нам нужным для нас Словом Твоим. 성경을 통해서 알게 된 주님의 뜻을 삶 속에서 실제로 살아가도록 늘 일깨워 И каждый 주시옵소서. раз, Господь, пробуждай, как только мы узнаем волю Твою Божию, чтобы реально в своей жизни мы все это исполняли, притворяли. 이 시간 주 성령께서 И в этот 주장해 час 주시옵소서. Духом Святым, Боже, веди нас. 주 예수 Во имя 그리스도의 Господа 이름으로 Иисуса Христа 기도드립니다. молимся. Аминь. 여러분이 성경 공부할 때요. Вот когда мы изучаем Библию, 혹은 어떤 책을 읽거나 либо читаем 어떤 설교를 литературу, 듣든지 간에 или слушаем какую-то проповедь, 무엇을 기준으로 판단해야 될 것이냐 그랬을 때 когда он спрашивает, задаем вопрос, да, на основе чего мы должны рассуждать, 우리가 그간의 교회 가운데서 배워온 것들을 중심으로 생각을 해야 됩니다. мы должны всегда размышлять и рассуждать на основе того, чему мы до сих пор учились, да, что до сих пор исследовали. 어떤 차이가 있다면은 А если будет различие, разница, 왜 그런 차이가 생기는지, вот почему возникает такая разница, различие, 성경은 знаний. 무엇을 말하고 있는지 а что Библия говорит, 이런 것들을 вот 그 все эти моменты 교회 안에서 교제하는 게 필요해요. должны стать предметом обсуждения в церкви. 그런 일을 하지 않으면 Если этого не делать, 작은 차이가 나중에는 큰 차이로, маленькая разница, она потом превращается в большую разницу, да? 그러니까 다른 마음을 딱 갖게 품게 되는 И тогда 겁니다. будут разные помышления сердца. 그래서 그런 건 위험한 И, 거예요. в общем-то, там немножко есть момент 우리 опасности. 안에서도 Также и внутри миссии нашей, 글쎄 우리 입으로 이렇게 말하는 거는 좀 그렇지만은 필요한 모든 성경 지식은 가지고 있습니다. конечно, может быть, нескромно это звучит, но все знания библейские, да, мы имеем, мы обладаем этими знаниями. 수십 년 동안 Да. 우리 안에서 연구하고 Потому что в течение десятков лет все это 확증하고 한 исследовалось, 진리들을 가지고 있어요. утверждалось, вот эти Да, истины, да, 우리는- у нас есть это все. 우리는 그 교회에 참여하고 있기 때문에 И поскольку мы относимся к той церкви или к этой церкви, 그 교회의 가르침 Да. 바들에 충실할 필요가 있다. и 그 поэтому 말이에요. стоит нам быть верным, да, или соблюдать вот эти учения нашей миссии 교회의 церкви. 가르침과 다른 것을 보거나 들었을 때는 읽었을 А 때는 когда мы что-то читаем, допустим, или слушаем другое, да, в отличие от учений нашей церкви миссии, 이것은 이런 견해를 가진 사람도 있구나라고 참고하세요. 참고. просто в качестве ссылки воспринимайте, были люди, которые имели вот такое мнение. 이렇게 정리를 해야 되지. То есть вот так вот определиться, 그냥 다른 가르침을 듣고도 그것이 옳다고 딱 빨리 받아들이기가 아주 쉬워요. а когда мы как бы априори это воспринимаем, что это все правильное учение, очень легко вот это быстро воспринимать и считать, что все это правильно. 혹은 그 설교가나 저자가 유명한 사람이라면 더욱더 그렇습니다. А тем более, если этот евангелист или проповедующий, либо автор книги известный, знаменитый, вот тем более мы очень, бываем падки сразу верить. 역사 속에서 검증이 되어 오고 있어요. То есть в истории все это как бы подтверждается, проверяется. 기독교 교리에 가장 큰 영향을 미친 사람으로 아우구스티누스를 들 수 있거든요. То есть, смотрите, вот пример вот это Августина, да, который оказал огромное влияние на христианство. 루터도 칼빈도 Также Лютер, 그에게 Кальвин, 많은 영향을 받았어요. то есть Августин на них оказал большое влияние. 근데 아우구스티누스가 가르친 것 중에서 잘못된 것들이 적지 않아요. Но ведь немало неправильного учения, да, среди того, среди доктрины Августина. 그런 것들이 역사 속에서 성경으로 검증이 되어 왔던 겁니다. И это в истории, да, через Библию все это проверялось,
подтверждалось. 마찬가지로 루터도 То 마찬가지예요. же самое и Мартин Лютер. 그가 훌륭한 사람이지만 Да, он замечательный человек, 그가 잘못 가르치고 성경을 오해한 부분들도 но 있었어요. были у него такие моменты, когда он неправильно преподавал, неправильно исследовал какие-то места Писания. 마틴 루터가 독일어 성경을 번역했잖아요. Вы же знаете, 성경을 да, что 독일어로. Мартин Лютер впервые перевел Библию на немецкий язык. 아주 좋은 번역이거든요. Шикарно, там 지금까지도 очень 그대로 보고 хороший 있어요. перевод, который до сих пор используется 근데 христианами. 그 번역된 성경에 없는 성경이 하나가 있어요. Но в его переводе есть то, чего нет в Библии традиционной. 뭘까요? Как вы думаете, с чем это связано? 야고보서가 빠져 있어요. Вот книги Иакова нет у него. 왜냐하면 знаете, да, почему? 믿음과 믿음의 결과로 오는 선행에 대한 것들을 루터가 조금 혼란스러워했어요. То есть Лютер запутывался насчет веры и добрых дел. 그래서 자기는 믿음으로 구원받는다는 것을 강하게 얘기를 했어요. 복음을 회복했지요. Вот он установил Евангелие, да, он твердо говорил о том, что да, верой мы получаем спасение. 근데 야고보서를 이렇게 읽어보면 А когда читал книгу Иакова, 행위로 구원받는다고 느낄 수 있는 부분이 있단 там есть 말이에요. такие места, как будто чувствуешь, да, будто делами можно получить спасение. 그래서 루터가 말하기를 И поэтому Лютер стал говорить, 이건 지푸라기처럼 가벼운 우리에게 별로 도움이 ну, 안 эта 되는 книга не очень 책이다. полезна для нас, это такая легкая книга, как солома 그래서 какая-то. 야고보서를 제외시켜 И 버린 он 거예요. исключил, да, не стал переводить 그래서 книгу. 독일어로 번역할 때 야고보서는 없습니다. Там в немецком переводе, в его переводе он исключил вот эту книгу 물론 이건 Иакова. 오류입니다. Конечно, это ошибка. 나중에는 이제 야고보서도 받아들였지요. 벌써- 말년에는. Потом уже в конце своей жизни он принял эту книгу Иакова. 칼빈 같은 경우도 То 마찬가지예요. же самое с Кальвином. 칼빈식으로 만약에 모스크바를 통치한다 그러면 여러분 견딜 수 없어요. Вот если, допустим, на основе кальвинизма, да, править Москвой, да, допустим, мы бы вообще, наверное, не смогли выдержать его правление. 굉장히 엄격한 Он очень строгий был, 굉장히 엄격해요. строжайшим был человеком. 거의 한 10년을 제네바를 그렇게 Вот таким 다스렸어요. образом он в течение 10 лет правил Женевой 하나님의 이름으로. под именем Бога. 너무 엄격했고 잔인하기까지 했어요. Он даже был не то, что был строгим, да, но еще был безжалостным он был, 그러니까 그런 жестоким. 어떤 정치 형태들을 우리가 동의할 수가 Ну, 없어요. конечно, вот такие вот политические моменты мы не можем соглашаться с этим. 네, То, 그래서 что как он 어찌됐든 еще политиком. 예를 들면은 뭐 유명한 그 뭐죠? Например, еще 신앙 고백 있잖아요. 최근 вот апостольский символ веры последний, да, если взять. 침례교라든가 Ну, это от Баптистской церкви, 무슨 웨스트민스터 Вестминстерский 뭐 символ 이런, веры, вот, очень популярный. 이런 것들이 아주 유명하고 모두가 받아들이지만은 Они очень известны, да, 일반적으로 и, как правило, все церкви принимают это. 거기에 우리가 성경을 알고 난 사람, 아는 사람이 동의할 수 없는 것도 있는 Но 거예요. кто очень 그렇게 хорошо 유명해도. знает Библию, да, хотя это знаменитые вот эти исповеди веры, есть моменты, с чем может не согласиться. 도르트문트 선언도 마찬가지예요. Также и Дортмундское тоже 그 исповедание. 신앙이 우리가 이걸 믿는다고 쭉 얘기하지만은 수많은 목사들이 당대 목사들이 모여서 작성을 했지만 Да, там как раз собиралось огромное количество пасторов, они составили вот этот текст этой исповеди, да, 우리가 что они вот так вот веруют. 좋은 내용이지만 우리가 100% 동의할 수는 없어요. Содержание, да, хорошее, просто на 100% не можем мы согласиться. 예, 우리가 지금 교회 안에서 배우고 아는 성경의 내용과 Потому 배치되는 что там 다른 것들이 есть 섞여 있기 때문에 그런 거예요. смешано все, да, вот с тем, что мы до сих пор изучали и знаем. 그래서 그런 как-то 어떤 вот 역사 속에서 запутано. 드러난 그런 것들의 값어치를 인정합니다. 저희는 Да, 그런 то, что происходило в истории да. христианства, конечно, мы читаем вот эти вот исповеди, да, мы осознаем их ценность, 당대에 높은 값어치를 지녔거든요. потому что в то время они действительно очень ценились, 그럼에도 но 불구하고 все равно, тем не 그 менее, 내용들을 전부 살펴보면 если внимательно исследовать все содержание, 이 부분은 동의가 안 되는데 Да. 하는 것들이 나타나는 мы 거예요. обнаружим, что в этой части мы не можем согласиться с ними. 그래서
Понимаете? 어찌됐든 우리가 무언가를 알고 믿는다 그럴 때 Во всяком случае, когда мы говорим, что-то мы знаем, во что-то мы веруем, 우리가 교회에서 그간에 알고 믿었던 거를 기준으로 삼으시기 바란다 그 то 말이에요. есть я желаю, чтобы вы всегда основывались на том, что до сих пор вот миссия на чем основывалась, да, и что она познала. 다른 말로 하면 성경을 철저하게 기준으로 삼아야 된다 그 말이에요. Другими словами, хочу сказать, что чтобы Библия была только в основе, там, ну, как 당연히, бы стандартном 당연히 критерии. 시간 속에서 나타나는 것들이 뭐겠어요? И естественно, что со временем что может проявиться, ну, как бы, может, 바리새인과 같은 모습이 то есть 나타나죠. вот это облик фарисейства, понимаете? 유전 사람들의 Когда люди, 유전과 традиции, там, 전통에 обычаи, 붙들리게 됩니다. 결국은 시간이 когда в 지나면. итоге со временем он держится уже за это, 그래서 поэтому 하여튼 우리가 하나님께 기도해야 됩니다. Поэтому даже всегда молиться Богу, 진리, 성경인 진리를 올바로 이해하도록 чтобы мы могли 도와달라고 правильно 기도해야 понимать 되고 именно истину из Библии, да, чтобы Он помог нам. В этом 아무리 даже, 사소한 것이라도 даже какая-то мелочь, да, вот может, она 성경과 다른 가르침은 결단코 Да. 받아들이지 않도록 보호해달라는 기도가 Она может 필요해요. привести к неправильному учению, да, отличаться от Библии, поэтому должны молиться, да, чтобы Бог помог нам защититься от этого 그런 всякого 것들이 неправильного. 신앙생활을 하면서 좀 주의할 필요가 Вот на это 있어요. нужно обращать внимание всем в нашей духовной жизни. 자, 여기 이제 고린도전서 오늘은 14장 Хорошо, давайте открываем. 1 Коринфянам, глава 14. 내용이 많으니까 부분적으로 읽어갑시다. Содержание как бы будем частями читать, поскольку немало. 1장부터 6절까지요. 1절부터 С 1 по 6절까지입니다. 6 стихи читаем сначала. 14 глава, с 1 по 6. Читаем вслух. «Достигайте любви, ревнуйте о дарах духовных, особенно же о том, чтобы пророчествовать. Ибо кто говорит на незнакомом языке, тот говорит не людям, а Богу, потому что никто не понимает его, он тайно говорит духом. А кто пророчествует, тот говорит людям назидание, увещание и утешение. Кто говорит на незнакомом языке, тот назидает себя, а кто пророчествует, тот назидает церковь. Желаю, чтобы вы все говорили языками, но лучше, чтобы вы пророчествовали, ибо пророчествующий превосходит того, кто говорит языками. Разве он потом будет изъяснять, чтобы церковь получила назидание? Теперь, если я приду к вам, братья, и стану говорить на незнакомых языках, то какую принесу вам пользу, когда не изъяснюсь вам или откровением, или познанием, или пророчеством, или учением?» 여기는 지금 이제 고린도전서 12장부터 이어지는 은사의 문제를 다루고 있잖아요. С 12 главы, вот и по сегодняшней главе, речь идет о дарах. 자, 그러면서 처음에 사랑을 따라서 구하라 그랬습니다. И 14 глава начинается «Достигайте любви». 그리스도인이 신령한 일, 성령의 일을 사모하는 것은 올바른 거예요. И правильно, когда христиане ревнуют о дарах 근데 духовных. 중요한 문제는 Но важный вопрос, 사랑을 따라서 구하라. чтобы это в соответствии с любовью все это достигали. 그러니까 여러분 성경에 Поэтому написано у нас «Достигайте 다- любви». 예, 그 단어는 기억하셔요. Запомните вот эту фразу. 왜 이거는 은사뿐만 아니라 Потому что это касается не только дара, 우리가 주 안에서 무엇을 하든지 간에 사랑을 따라서 하는 것이 맞습니다. будет правильно, да, что бы мы ни делали, Господи, все делали в соответствии с любовью. 성경 전체가 이걸 강조하고 있는 И вся 거예요. Библия подчеркивает это, значимость этого. 이제 실질적인 문제를 얘기하고 있는 Теперь уже 거예요. затрагиваются практические вопросы. 여기 지금 14장에는 В 14 главе 방언과 애언을 비교해서 설명을 하고 있는 идет 겁니다. объяснение на основе сравнения, да, вот говорения на незнакомом языке и пророчества. 왜 이런 말을 했을까요? Почему нужно было Павлу сказать эти слова? 고린도 교회에 방언으로 인한 많은 소란들이 있었어요. Потому 갈등. что Гнев. были большие какие-то конфликты, какие-то, ну, шум стоял, да, в церкви Коринфе из-за вот этого дара говорения на незнакомом языке. 다들
방언하는 것을 매우 신령한 것으로 생각을 했고 То есть все считали, да, что если говоришь на незнакомом языке, это очень духовно. 그리고 이 방언이 이제 강조가 되기 시작하면서 갈등이 빚어진 거예요. И подчеркивая значимость этого дара, вот из-за этого потом возникали конфликты. 오늘날 기독교에 딱 적확한 그러니까 합당한 말씀 같아요. И вот эти слова очень соответствуют нынешнему времени, сегодняшней церкви. 여기 보셔요. Вот здесь смотрите. 신령한 것을 사모하는 건 옳아요. Это правильно ревновать о дарах духовных, 근데 특별히 무엇을 하라 но 그랬습니까? особенно же о том, о чем нужно 방언이 ревновать. 아니고 애언을 하라 이렇게 돼 Не о 있잖아요. говорении на языках, а прошу пророчествовать сказано. 왜? Почему? 애언을 하면은 Когда пророчествуешь, 모든 사람에게 유익이 되고 교회의 덕을 세우게 돼요. да, это на пользу церкви, для блага церкви. 그래서 안전해요. И поэтому безопасно. 근데 방언을 말했을 Но 때는 когда кто-то говорит на незнакомом 이거는 языке, 개인의 영광을 Да. 드러내는 거거든요. тем самым он являет свою личную славу. 읽어보면 믿지 않는 자들 속에서 하는 은사예요, 이게. И этот дар, в общем-то, оно проявляется среди незнакомых людей. То 믿는 есть 자들 неверующих. 속에서 나타나는 은사가 아니다 그 말이에요. То есть вот 일반적으로 этот дар, как правило, да, он 목적 проявляется, 자체가 и сама цель, да, среди неверующих людей. 자, 왜 방언이 나타났을까? От чего возник этот дар говорения на языках? 여기 이사야 성경 28장에 Исаии, 28 главе. 선지자가 이스라엘 사람들에게 끊임없이 돌이키라고 권면을 하는데 받아들이지 않아요. Когда вот пророк, да, без конца назидал израильский народ, да, чтобы они обратились к Богу, но они это не принимали. 그래서 생소한 입술로 다른 언어로 너희에게 И поэтому 말할지라도 너희가 듣지 않을 것이다 이렇게 돼 Там было 있어요. сказано так, что если даже на незнакомом языке будут вам говорить, все равно вы не будете слушаться. 그 이사야 28장에 애언이 돼 있거든요. Вот пророчество такое есть в 28 главе Исаии. 그래서 방언이 나타난 Вот 거예요. поэтому и возник этот дар, 말씀하신 그대로. ну, как было сказано, там в Исаии было сказано, так и возник вот этот дар говорения на языках. 근데 어때요? 오늘날 교회의 모습들은 Но если посмотреть на нынешние церкви, как все это происходит, 방언을 하려고 애를 쓰지 누가 애언을 하려고 애쓰질 않아요. больше стараются, да, очень говорить лучше на незнакомом языке, чем пророчествовать. 이상하잖아요. Почему вот так происходит? 바울의 권면과 반대잖아요. То есть они идут против назидания Павла. 여기 14장에서 애언이라는 말은 Слово пророчества, которое встречается в 14 главе, 일단은 이때의 신약 성경이 완성되지 않은 상태입니다. это было в то время как раз, да, когда Новый Завет не был завершен, не был написан. 그래서 미래의를 얘기한다거나 И поэтому, когда нужно было говорить о будущем, что будет происходить, 혹은 либо, 하나님의 뜻을 깨닫고 하는 말을 얘기하는 거예요. то есть говорили, в общем, то, что они понимали Слово Божие. 거기 애언을 이렇게 이해하면 되면 제일 좋아요. 14장 19절에 보면 Самый лучший вариант вот так понимать пророчество. В 19 стихе здесь же. 19절 같이 한번 Читаем 읽어보죠. 19. Но в церкви хочу лучше 5 слов сказать умом моим, чтобы и других наставить, нежели тьму слов на незнакомом языке. 자, 교회 안에서 방언보다 강조가 되고 있는 게 뭐죠? Поэтому что же больше подчеркивается в церкви, чем говорение на языках? 깨달은 마음으로 Лучше 5 слов 하나님의 뜻을 깨달은 마음이에요. сказать умом моим. То есть 5 слов, то, что ты понял волю Божью. Да? 5마디 말을 하는 것이 낫다 그럴 때 이것이 Это 애언을 얘기하는 лучше. 거예요, 지금. Лучше 5 слов сказать, имеется в виду пророчество. 이때는 성경 기록이 완성이 안 돼 있기 때문에 애언이라는 형태로 하나님의 뜻이 전달이 된 거거든요. Но поскольку Библия тогда не была написана полностью, Новый Завет, да, и поэтому волю Божию в виде пророчества доносили. 지금은요, А сейчас, 이제는 신약 성경까지 완성이 됐어요. сейчас и Новый Завет уже написан полностью. 그러면 애언을 새롭게 할 필요가 거의 Тогда 필요가 없어요. нет уже необходимости, да, вот заново что-то там 미래일도 пророчествовать. 다 애언이 돼 있고 Если уже в Библии все пророчество 하나님의 뜻도 есть о 다 기록이 будущем, 됐어요. вся воля Божия написана уже. 그러니까 그 하나님의 말씀 속에
하나님의 어떤 뜻이 담겨 있다는 것을 깨닫고 말하라 그 말이거든요. И поэтому 이게 애언이니까 오늘날의 пророчество 설교와 같은 거예요. Это- 비슷한 거죠. это схоже с как бы сегодняшней проповедью, да? Вот то, что ты понял из Библии, вот это передай людям. 그래서 Это и есть пророчество. 기본적으로 신약 성경이 전부 다 하나로 모아지지 않은 상태였던 시대적인 상황을 기억을 해야 됩니다. Поэтому нужно всегда иметь в виду, вот в какую эпоху, да, вот это все происходило. Это когда весь Новый Завет еще не был собран. 자, написан. 그러니까 교회 안에서는 방언보다 애언 쪽에 강조점이 놓여 있잖아요. Поэтому 분명하게. все же в церкви, да, больше акцент делается на пророчество, чем говорение на незнакомом языке. 그러면 교회는 뭘 권면을 해야 И 돼요? тогда церковь что должна советовать? 성경을 올바로 알자는 쪽으로 가는 게 맞는 거예요. Будет правильно, да, если, допустим, призывать, давайте правильно исследовать 이 Писание. 성경이 하나님의 네. 계시이기 때문에 Почему? Потому что Библия это все откровение от 과거에는 Бога. 애언의 형태로 존재했지만은 Если раньше существовало в виде пророчеств, 지금은 а сейчас 기록된 형태로 완전히 완성이 돼 있다 그 말이에요. полностью уже написана эта вся книга. 자, все 그래서 пророчества. 우리 읽었던 지금 그 말씀에서는 И то, что мы прочитали сегодня, 자, 거기 4절에 в 보면은 4 стихе. Кто говорит, 방언을 말하는 자는 네, 자기의 незнакомым. 덕을 세운다. тот себя назидает. 애언하는 자는 교회의 덕을 А 세운다. кто пророчествует, назидает церковь. 근데 애언하는 자는 뭘 하고 있어요? А пророчествующий что делает? 3절에요. В 3 стихе. 사람에게 말하여 덕을 세우고 Говорит людям 권면하고 안위하고 назидание, увещание 그러니까 и утешение. 가르치고 위로도 하고 힘나게 하고 그 다음에 경계도 하는 일을 한다 그 말이에요. То есть что он делает? Да, и учит, и утешает, увещевает, 즉 사람들에게 직접 얘기한다 그 말이에요. предостерегает там что-то. То есть напрямую людям говорит. Да? 방언은요. А вот когда на незнакомом языке 그 говоришь, 앞저 2절에 보면 하나님께 한다. как в 2 стихе, тот говорит не людям, а Богу. 알아듣는 자가 없다. Да? И никто не понимает его. 영으로 그 비밀을 Он 말함이니라. тайно говорит духом. 근데 요 비밀이라는 게 신약 시대에 이미 다 Но 열렸고 вот эти тайны уже новозаветное 성경으로 время, 기록이 돼 있는 а все 거예요. открыты и написано в Библии 자, уже. 그러면은 Тогда 개인을 위한 은사가 더 크겠습니까? поэтому же- 교회를 위한 많은 사람을 위한 은사가 더 큰 것이겠습니까? какой же дар будет больше, да, который для назидания церкви или для назидания самого себя? 바울은 당대 고린도 교회 성도들에게 이렇게 말했어요. 5절에 И в 5 стихе Павел вот так говорил вот, верующим в Коринфе. 너희가 다 방언 말하기를 원한다. Да. 방언을 금하지 То 않았습니다. есть он не запрещал говорить языками, да, он говорит, что наоборот, я желаю, чтобы вы все говорили языками. 근데 정작 강조점 어디가 Но 있어요? все равно он куда делает акцент? 특별히 Но 애언하기를 원하노라. лучше, чтобы вы пророчествовали. 그래서 이제 이런 조건을 단 И 거예요. поэтому он ставит такое условие. 교회의 덕을 세우기 위해서 통역하지 아니하면 애언하는 자만 못하다. То если для назидания церкви там не будет изъяснения, да, истолкования, тогда это хуже, чем пророчество. будет. 방언을 말하는 사람조차도 무슨 뜻인지 몰라요. Вот говорение на языках, да, незнакомым, даже сам человек, который говорит на этом языке, он не понимает, о чем он говорит. 그래서 뒤쪽에 정리를 И 하면서 поэтому далее вот уже дело резюме. 그 27절에 보면 통역하는 사람이 없으면 В 27 стихе говорит, если нет истолкователя, 교회에서는 잠잠하라 하지 말라 그 말이에요. молчи в церкви. 하지, 28. 통역하는 자가 없으면 하지 말라고 То есть 지금 если 얘기를 하고 нет 있는 겁니다. истолкователя, переводчика, то молчи в церкви. То 여기 есть не 여러분 надо. 여기 14장은요. Вообще 14 глава здесь, 교회 안에서 지금 방언을 얘기하는 겁니다. она затрагивает вопрос говорения на языках внутри церкви. 뭐 понимаете? 개인적으로 내가 집에서 아니, 어떻게 하고 то, 그 что 얘기가 아니에요 전혀. Дома там отдельно молишься на языке. Нет, не об этом идет речь. Абсолютно то, что в церкви происходит. 자, 그래서 Поэтому 방언만 하고 통역이 없다면 если будут говорить только на незнакомом языке, а истолкователя нет, не 그 изъясняют, 유익하지 않다. ну какая польза от этого? 그것이 6절의 답이잖아요. Ответ в 6 стихе, да? 보세요. Вот смотрите. 6절에 너희한테 내가 나아가서 방언을 말하고 Если я приду к вам и стану говорить на незнакомых языках, 어떤 계시라든가 какое-то 지식이라든가 знание, 애언이라든가 откровение, 가르치지 пророчество, 않는다면 если не буду вам нормально изъяснять вам, 너희에게는 무엇이 то 유익하겠느냐? какую принесу вам пользу?
그래서 애언을 강조하고 То есть 있습니다. все же подчеркивает значимость 그리고 пророчества. 구체적으로 이제 이렇게 예를 들고 있는 И 거예요. конкретно приводятся уже такие примеры. 7절부터 7 стиха. 7 19절까지입니다. по 19 давайте читать. И бездушные вещи, издающие звук свирели или гусы, если не производят раздельных тонов, как распознать то, что играет на свирели или на гусах? Если труба будет издавать неопределенный звук, кто станет готовиться к сражению? Так, если вы языком произносите невразумительные слова, то как узнать, что вы говорите? Вы будете говорить на ветер. Сколько, например, различных слов в мире, и ни одного из них нет без значения. Но если я не разумею значение слов, то я для говорящих чужестранец, и говорящий для меня чужестранец. Так и вы, ревнуя о дарах духовных, старайтесь обогатиться ими к назиданию церкви. А потому, говорящий на незнакомом языке, молись о даре истолкования. Ибо когда я молюсь на незнакомом языке, то хотя дух мой и молится, но ум мой остается без плода. Что же делать? Стану молиться духом, стану молиться и умом. Буду петь духом, буду петь и умом. Ибо если ты будешь благословлять духом, то стоящий на месте простолюдина, как скажет «Аминь» при твоем благодарении. Ибо он не понимает, что ты говоришь. Ты хорошо благодаришь, но другой не назидается. Благодарю Бога моего, я более всех вас говорю языками. Но в церкви хочу лучше 5 слов сказать умом моим, чтобы и других наставлять, нежели тьму слов на незнакомом языке. 어려운 말 없지요. Ну, вроде сложного нет, да, тут? 그냥 읽으면 무슨 말인지 아시겠죠? Понятно, да, что мы прочитали, о чем мы прочитали. 자, 여기 이제 И вот здесь. 저나 검은고를 이제 타는 거를 지금 예로 들었어요. Вот 저를 он. 불거나 검은고를 타는 Тут рассказывается, как вот играет на свирели и гуслях, какие звуки они издают. 음악 그 악기들이 음을 분별해서 내는 То есть 거잖아요. музыкальные все инструменты, да, они свой, ну, как бы тон свой, да, 여기 피아노 раздельных тонов, 있는데 производит раздельные тоны. Вот пианино тут есть. 열고 아무거나 치면 Да. 음악이 되는 건 아니잖아요. Это же не музыка, когда открывает крышкой, а потом бьют по клавишам. 이것도 질서 있게 눌러야만 Нужен 음악이 되는 порядок 겁니다. свой есть, да, правила игры, и тогда будет музыка. 그래서 Поэтому, 무조건 소리를 낸다고 해서 되는 것이 아니에요. то есть нельзя просто так издавать звуки. 통역이 없을 때는 Когда нет истолкователя, 이와 같다 그 말이에요. вот подобно будет этому. 그래서 Поэтому 9절에 в 9 стихе 이와 같이 тоже так. 너희도 혀로서 알아듣기 쉬운 말을 하지 Если вы 아니하면 языком произносите невразумительные слова, 그건 헛된 말이다 그 то вы на 말이에요. ветер говорите. На 방언을 ветер. 아무리 해도 신령하게 해도 그 헛된 소리다 Как 그 бы ты 말이죠. духовно не произносил, говорил на языках, это все на ветер. 여기서 알아듣기 쉬운 말에다가 딱 표시를 해주죠. Вот здесь 알아듣기 쉬운 말. подчеркните слово и арадыкищу. 예, 밑줄이 9절에 в 9 стихе. 혀로서 알아듣기 쉬운 말을 외워야죠. Уйру, арадыки химны. А? Невразумительные слова, наоборот, непонятный пастор, а невразумительный. 아르두키 힘든 말이에요. 오히려 반대. 어떻게 돼? 그걸 한국말로 번역 Посмотрите, 한번 해보세요. так, если вы говорите языком, произносите невразумительные слова, то есть непонятные слова, понимаете, то как узнают, что вы говорите? 알아듣기 어려운 말 그랬을 때는 이거는 방언을 얘기하는 거거든요. Значит, когда произносите невразумительные слова, речь идет о говорении языка. 이건 반대로 무슨 말을 하라는 거예요? 알아듣기 Значит, 쉬운 말을 하라 그 말이에요. Наоборот, что советуют? Говорите понятные, легкие слова, простые 그러니까 교회 안에서 слова. 무슨 얘기를 할 때는 Поэтому, когда в церкви что-то говорят, 기본적으로 알아듣기 쉬운 말이에요. как правило, нужно понятные слова, легко понятные 자, 그럼 слова, 교회는 доступные.
갓 태어난 아이부터 Потому что в 죽음 церкви- 직전에 있는 노인까지 전체가 교회인데 Вот церковь кто составляет? Да, вот люди да, разных возрастов, даже младенцы, начиная с младенцев до вот тех, которые уже вот стоят на пороге. 설교할 때, И поэтому во время проповеди, 교제할 때에 когда идет 간증할 общение, 때에 свидетельство 자, там, 어떤 말로 해야 돼요? какими словами нужно говорить? 쉬운 말로 해야 돼. 알아듣기 Простыми 쉬운 말. словами, 우리가 понятными. 일반적으로 쓰는 Да. 언어로 하는 겁니다. То есть мы говорим на обычном языке, который используем ежедневно. 예를 들어서 제가 청교도를 개인적으로는 좋아하지만 Например, вот пуритане, да, я лично их, да, я их уважаю, пуритан. 그들의 설교는 어때요? Но какие у них проповеди были? 알아듣기 쉬운 Да. 말이 아니에요. То есть вот реально у них были невразумительные слова. 문장 구조가 복잡하고 굉장히 Да. 그 지적인 Структура 학식이 있는 предложений. 그런 설교란 Они 말이에요. были сложные, так и заумные слова говорили, сразу непонятно 그러니까 было. 일반인들이 사실은 И 당시에 поэтому простолюдины, допустим, 알아듣기 쉽지가 않습니다. им было очень сложно понять суть проповеди. 학문적으로 얘기한 То 거예요. есть они в виде знаний, 그런 как 설교가 많아요. эрудиции говорили. Вот такие проповеди были у них. 그리고 문장이 У 너무 пуритан. 길어요. А предложения такие длинные выдавали. 문장이 길어지면 이해하기가 Очень 어렵습니다. сложно понять, когда длинные предложения выдают. 그래서 단문, 네, 짧은 точно. 문장이 좋고요. Поэтому краткие предложения нужно. 알아듣기 쉬운 말이 좋은 거예요. Простые, понятные слова доступны 그러니까 использовать. 보통 연설을 할 때 많은 사람들이 그 사람의 연설을 좋아한다, 어떤 강연을 좋아한다 그럴 때에 Вот когда люди восхищаются речью или лекцией, да, какого-то человека, восхищаются они. 일반적으로 그 사람이 말하는 태도를 가만히 보면은요. И когда внимательно, да, как правило, посмотришь, каким образом, на манеру его речи, на стиль речи этого человека. 특히 선거 때 표를 얻기 위해서 Особенно, 연설할 때 когда вот при избирательной кампании идет, да, когда они как 아주 выступают. 짧은 문장으로 정확하게 표현하는 게 아주 좋아요. Поэтому для них, на самом деле, очень важно кратким предложением, да, 그리고 понятным словами. 알아듣기 쉬워야 돼요. И чтобы народ сразу понимал, о 뭐 чем идет 학문적인 речь. 설명을 해버린다거나 그러면 А представьте, да, он будет там научные термины использовать. 우리 Там, 지적인 러시아 분들은 объяснения. 좋아할지 Не 몰라도요. знаю, может быть, все же россияне умные, и россиянам понравятся такие речи. 사실 그게 Но 강연으로서는 фактически- 효과가 없어요. Но как лекции, допустим, это вообще никакого толку не будет, никакого эффекта. 예수님이 Вспомните Иисуса Христа, 설교를 할 때에 когда Он проповедовал, 예를 들 и 때에 когда приводил примеры, 뭐 да? 소크라테스가 이렇게 Он что 말했다고 говорил, 했어요. Сократ говорил 아니면 так-то, 뭐 или 독일의 관념 철학이 이러쿵저러쿵 뭐 Или 그때는 없었겠지만은 하여튼 понятийная философия 뭐 Германии, там, 이런저런 как... 철학이 이런 얘기 안 하잖아요. Не, он же так не говорил вообще. 그럼 어떻게 예를 들어요? А как он приводил примеры? 밭에서 씨를 뿌리는 농부들을 Вы 봐라. посмотрите на земледельца, на 자, сеятеля поле. 포도나무를 봐라. Посмотрите на виноградную 자, лозу. 어때요? Ну как? 배우거나 안 배우거나 То есть образованный человек, необразованный слушатель, 누구나 любой, 자기가 살아가는 땅에서 알 수 있는 일을 Да. 하잖아요. для него все это знакомо, он живет среди всего этого примера. 항상 Поэтому 그 для него 예수님은 понятно. 말씀하실 때에 Вот. 예를 들 때에도 바로 가까이에서 사람들이 실제로 보고 있는 것들을 가지고 얘기를 한 Поэтому 거예요. Иисус всегда приводил наглядный пример, да, чтобы люди, глядя, сразу понимали, о чем идет речь. 그러지 реальный пример. 독일의 Он не 아무개가 говорит, что вот в Германии был такой-то. 그렇게 하면은 Если бы так говорил, 나하고 별로 상관없어. вообще 없는 얘기가 돼버려요. это будет очень далеко для 그래서 меня. 어찌됐든 우리가 간증을 할 때도 То же самое, когда мы вот свидетельствуем в церкви, 설교를 할 때도 либо как кто-то читает проповедь, 알아듣기 쉬운 말 говорить нужно на понятном языке. 이거 우리에게 중요한 교훈이 될 Для 거예요. нас это большой урок. 자, 그다음에 이제 Затем, 12절에 в 보면 12 стихе, 교회의 덕 세우기를 위하여 풍성하기를 구하라. постарайтесь обогатиться ими, да, ревнуя о дарах духовных к назиданию церкви. 그러니까 모든 은사는 결국은 교회의 덕, 교회의 유익을 위해서 Получается, 존재하는 да, 거예요. все дары, они существуют для назидания церкви, для пользы 그러니까 церкви именно, да. 풍성하기를 구하라 И 그랬죠. поэтому сказано, старайтесь обогатиться ими, чтобы 그리고, в изобилии были эти 그리고 조건이 дары. 있어요, Но, 조건. правда, условия есть. 방언을 말하는 자는 통역하기를 기도해라 반드시. А потому, говорящий на незнакомом языке, молись о даре истолкования. 그리고
예를 들어서 방언으로 내가 기도를 했다. Вот представьте, да, я на незнакомом языке молюсь. 가끔 제가 그런 분들 만나거든요. Я иногда 상담할 встречаюсь с 때. такими людьми, которые приходят на 아, собеседование. 물론이죠, 목사님. 내가 교회 안에서는 방언하지 않지요. Они говорят, да, пастор, вы не думайте, я в церкви не молюсь на 그런데 языках. 여기 있는 것처럼 나는 집에서 개인적으로는 이 как 방언으로 тут 기도합니다. написано, 이런 사람을 만나요. Говорят, вот я стараюсь дома отдельно молиться, я встречаюсь с такими людьми. 근데 여기 지금 아, 우리가 어디 읽었던 있어? 여기 본문은 Вот то, что мы прочитали сейчас. 개인으로서 집에서 방언한다는 말을 Да. 하고 있는 게 전혀 Здесь абсолютно 아니에요. не говорится о говорении на языках, да, дома, так ведь? Речь идет 이거 о 그 뜻 церкви. 아닙니다. 교회 Да. 안에서 Именно 방언을 что 얘기하고 как в 있는 церкви все 거예요. это как происходит. Вот это. 왜냐하면은 Почему? 자 16절에 В 보면은 16 стихе читаем. Ибо ты будешь, составляя духом, состоящий на месте простолюдина, как скажет аминь при твоем благодарении. Ибо он не понимает. 17절에는요. И 17 ты хорошо. 자, 분명하게 이거는 교회 안에서 방언을 얘기하는 거지 개인의 집에서 방언을 하는 걸 Поэтому 말하는 게 понимаем, да, что 아니에요. Павел говорит 본문을 о 정확하게 говорении на 이해를 языках 하셔요. именно в церкви, а не дома, да. 다른 Люди 사람들은 이해를 неправильно 못한다. 다른 читают. 사람들이 있는 곳에서 하는 방언이잖아요. Что 이거는. другой не назидается, значит это в церкви, когда 그래서 другие 여기 сидят. 재미있는 표현이 Вот здесь 있는데 интересное выражение, кстати, есть. 자 여기 보면은 Вот здесь смотрите. 방언으로 기도를 하면은 Если буду молиться 영이 기도한다는 거예요. духом, то есть на языке, да? 14절에 14. Если, когда я молюсь на незнакомом языке, то хотя дух мой и молится, 그러니까 내 마음은 열매를 맺지 못해요. но ум мой остается без 그러니까 плода. 어떻게 하라고요? И поэтому что же 영으로 делать? 기도하고 즉 방언으로 stanу. 기도를 한 다음에 Молиться духом. То есть сначала буду молиться на незнакомом языке, 그 다음에 뭐 а 하라고요? затем что нужно 마음으로 делать? 기도하라고 돼 있잖아요. Написано также и молиться умом нужно, то есть душою, сердцем. 맞죠? Так ведь? 그럼 Стану 그러니까 молиться 어떻게 돼? умом. 방언으로 집에서 기도한다 그랬으면은 И если человек говорит, что он дома молится на языках, 그것이 성경적이 되려면 어떻게 해야 돼요? чтобы это по Библии, что нужно делать? 또 Также после этого 마음으로 즉 молиться 알아듣기 쉬운 말로 또 기도를 해. на нормальном, 자기도 이해하는 말로 기도를 하라 그 말이거든요. понятном языке после этого, да, чтобы он сам понимал, о чем он молится. 봤습니까 이런 사람? А вы таких людей видели, чтобы 제가 сначала на незнакомом, потом на нормальном 제가 языке? 물어봐요. И я спрашиваю этих людей. 집에서 개인적으로 그러니까 방언한대요. Он говорит, да, вот вы говорите, да, что вы дома молитесь на языках. 근데 그 다음에 방언 기도한 다음에 А после того, как помолились духом, 알아듣기 쉬운 말로 당신 왜? 마음으로도 기도를 하십니까? также и умом, да, на понятном языке вы молитесь, чтобы вы понимали, о чем вы молитесь. 생각지도 않은 질문이죠. То есть для них это вопрос, мне кажется, вообще они впервые слышат такие вопросы. 그렇게 하는 사람이 없거든요. Это означает, что так они не молятся. 자기가 방언으로 기도는 하지만은 То есть он молится на языках там. 러시아에서 러시아 말로 알아듣기 쉽게 Если 하는 он в России живет, 그런 значит, 기도는 안 한다고 после 말이에요. этого он же не молится на понятном русском языке. 그럼 그게 무슨 소용이 있냐? 그 Тогда 말이에요. какая польза от этого вообще молитвы? 교회 안에서는 그런 게 옳지 않다고 얘기를 하는 А 겁니다. тут в церкви тем более это не допускается. 그래서 17절에 너는 감사를 잘했지만은 И вот в 17-м ты хорошо благодаришь, 다른 사람은 덕을 받지 но 못했다. другой не назидается. 그러면서 자기는 너희들보다 방언을 더 잘한다는 거예요. И Павел говорит, я более всех вас говорю языками. 근데 어때요? 바울이 방언으로 말해요? Но 아니면은 Павел что, языками говорил? 알아듣기 쉬운 말을 하는 Но все 거예요? же на понятном языке он говорил. 내가 너희들보다 방언을 훨씬 더 잘하는데 Я более всех вас говорю языками. 자, 19절 읽어보죠. 19 читаем. Но в церкви хочу лучше 5 слов сказать умом моим, чтобы и других наставить, нежели 2 слов и незнакомым. 바울은 자신을 예로 И 들었습니다. вот он себя приводит пример, да, Павел? 방언을 아주 잘하는 사람인데 Он превосходно мог молиться на языках. 중요한 거는 Но 교회에서는 для него важно, что в церкви лучше 다른 사람을 가르치기 위하여 깨달은 마음으로 5마디 말을 한다는 5 거예요. слов сказать умом, чтобы других наставить. 이게 1만 마디 방언보다 낫대요. И это
нежели вот тьму 10 тысяч слов сказать на незнакомом языке 그럼 лучше. 우리가 어떻게 신앙생활을 해 나가야 되겠어요? Поэтому как мы должны жить в вере, в духовной жизни? 매일 성경을 읽으면서 То есть каждый день, читая Писание, 하나님이 무엇을 말씀하시는가 알아가는 거예요. мы постепенно узнаем, да, что же Бог говорит нам. 이것이 방언보다 훨씬 낫다 그랬네요. Это 1만 마디 намного 방언보다 лучше, 낫다고. чем говорить языками, да? 그러니까 주님 뜻을 성경을 통해서 알면 그거를 깨달은 마음으로 짧게라도 말하는 것이 훨씬 더 방언보다 낫다는 얘기죠. Намного лучше говорить, чем на языках, да, вот то, что ты понял из Библии, ты это проговариваешь вслух на понятном языке. 자, 그 다음에 С 20절부터 20 по 25절까지입니다. 25. Братья, не будьте дети умом, на злое будьте младенцы, а по уму будьте совершеннолетние. В законе написано, иными языками и иными устами буду говорить народу всему, но и тогда не послушают меня, говорит Господь. Итак, языки — суть знамения не для верующих, а для неверующих. Пророчество же не для неверующих, а для верующих. Если вся церковь сойдется вместе, и все станут говорить незнакомыми языками, и войдут к вам не знающие или неверующие, то не скажут лишь, что вы беснуетесь. Но когда все пророчествуют, и войдет кто неверующий или не знающий, то он всеми обличается, всеми судится. И таким образом тайны сердца его обнаруживаются. И он пойдет ниц, поклонится Богу и скажет: истинно с вами Бог. 말씀드린 대로 이사야 성경 28장을 인용을 했죠. Как я говорил, да, вот здесь цитируется Исайя 28 глава. 다른 방언하는 자, 다른 입술로 이 백성에게 말해도 저희가 듣지 않을 것이다, 회개치 않을 것이다 그 Буду говорить 말이잖아요. народу сему, но и тогда не послушают меня, то есть не покаются. 거지 나사로 얘기 나와 있잖아요. Помните рассказ о нищем Лазаре? 자, 이제 놀라운 기적을 얘기해요. Тут говорится о удивительном чуде. 나사로가 내 형제 다섯에게 가서 말하면 그들이 회개할 것이다, 돌이킬 것이다. Вот этот богач попросил да, Авраама, чтобы отправил этого Лазаря к своим 5 братьям, да, если он будет проповедовать им, они покаются. 죽은 사람이 살아난다. 놀라운 일이죠. Это удивительно, что он думает, что 기적입니다. мертвый может воскреснуть. Да, 그러니까 это уже чудо для него. 예수님은 Но Иисус 죽은 사람이 살아나서 говорит, что 살아나 даже, 가서 말할지라도 그들이 돌이키지 않아요. 믿지 않을 거라 그랬어요. он говорит, что даже если мертвые воскреснут, да и пойдут им, да все равно они не покаются, не поверят. 그러니까 어떤 이적 신앙도 Поэтому никакая вера основана на чудесах, на 구원받은 신앙과는 분명하게 차별이 있어요. там огромная есть разница, да, между верой спасенной. 구원을 받기 различия 위해서 есть. 이적을 경험할 필요는 없다 그 말이에요. То есть имеется в виду, 필수적으로. для получения спасения не надо испытать на себе какие-то чудеса, знамения. 예수님 뭐라고 얘기하셨어요? Ведь Иисус что говорил? 저희에게 모세와 선지자들이 있으니 그들에게 들으라. Да, он, что у них есть Моисей и пророки, вот пусть они их слушают. 그들에게 듣지 않으면 아무도 Да. 구원 못 얻어요. Потому что если их не будут слушать, никто не получит 자, спасения. 모세와 선지자. Когда он говорит Моисей и пророки. 당대에는 구약 성경이죠. А в то время же Ветхий Завет был, во времена Иисуса. 적용하면은 성경입니다. 성경 Ну, если это 전체. применить, можно сказать, что вся Библия. 성경을 통해서 듣지 않으면 아무도 회개하거나 구원받지 То 못한다는 есть, если не 거잖아요. послушать через Библию, да, тогда никто не покается, не спасется. 죽은 사람이 살아나도 Даже если мертвый 여기 있는 воскреснет, 것처럼 И как 방언을 написано, 말해도 даже будут говорить на незнакомых языках. 이것이 구원 얻은 신앙과 반드시 동일한 게 아니에요. Это абсолютно расходится, да, со верой спасенной. 구원의 문제는 Вопрос спасения, 방언을 한다고 해서 구원을 받은 게 да, 아니에요. он же человек получает спасение не от того, что он имеет этот дар говорения на языках. 병이 낫고 죽은 사람이 살아난다고 해도 그것이 구원 신앙하고는 차별이 있어요. Если есть этот дар исцеления, когда умирает, кто-то исцеляется, это все равно есть различия между верой и 자, спасенной. 병이 나았습니다. 이런 이적을 경험했어요. Хорошо, человек испытал такое чудо исцеления, он 죽은 사람이 исцелился от 살아나는 경험을 болезни, 했어요. либо даже мертвый воскрес. Был 그 такой 사람은 그 опыт. 사람에게 진짜 필요한 건 Да. 뭐죠? А для этого человека на самом деле что нужно? 구원 Вот, 얻은 신앙이 필요한 거예요. чтобы 구원 вера 얻은 была 신앙. спасенная, а не это чудо. 그렇게 살아났으면 구원 Если 받는 ты- 건 따로예요. Если ты воскрес вот таким образом, тогда еще получи спасение. 열 문둥이를 치료를 해줬어요. Когда Иисус исцелил 10 прокаженных, 근데 한 사람만 와서 и только один пришел и 예수님께 감사하다 그랬잖아요. поблагодарил Иисуса. Да? 그럼 9명은 А 뭐예요? куда девались 9?
병은 나았는데 Они исцелились, 구원은 못 но 받았어요. спасение-то не получили. 근데 한 사람은요. И только один человек, 병을 낫고 и еще от болезни 그 다음에 исцелился, 예수님께 와서 구원도 받고 и потом, придя к Иисусу, еще спасение получил. 이해되셨죠? Понимаете, да? 그러니까 결국은 Поэтому в итоге 이적이 가장 많이 나타나는 것은 구약 성경인데 в Ветхом Завете как раз больше всего там чудеса описывается. 이적을 베푸신 이유가 뭐예요? 구약 А в Ветхом 성경에서 Завете какова цель была проявления чудес? 하나님이 있다는 것을 믿도록 하기 위한 Это для того, 거예요. чтобы люди верили, что 기본적으로. есть Бог, как правило. Вот 하나님이 для этого. 계신다는 것을 믿도록 하기 위해서 이적을 행한 Вот 거지. чудеса совершались, чтобы через это люди верили, что есть Бог. 구원을 얻도록 하기 위한 것이 아니, 아니었다는 대체- 걸 아셔야 Мы 됩니다. должны знать, что целью не было получение спасения. 자, 그래서 여기도 마찬가지예요. Поэтому то же самое здесь. 생소한 입술, 방언하는 자와 다른 입술로 백성에게 말해도 저희가 듣지 않을 것이다. Если будут говорить народу на незнакомом языке, все равно они не будут слушать их. 구원받는 것은 Это 다른 для них 문제다 그 말이에요. незнакомо. 다른 문제. То есть имейте в виду, что вопрос спасения стоит отдельно. 방언하니까 구원받았다 틀린 말입니다. Когда вот утверждают, у меня есть дар говорения языка, да, поэтому я спасенный. 그렇게 неправильно. 생각하는 사람인데 틀려요. Вот, к сожалению, есть такие люди, они же неправильно рассуждают. 자, 여기 보시면은 Поэтому 자, 방언은 믿지 아니하는 자들을 위한 표적이다 그랬어요. языки это суть знамений не для верующих, а для неверующих. 애언은 믿는 자들을 위한 А 거예요. пророчество это для верующих. 그러면 교회에서 믿는 자들이 모였을 때 뭐 해야 돼요? И тогда в церкви, когда собираются верующие, что они должны делать? 뭐가 있어야 되죠? Что должно быть при этом? 애언이에요, 애언. Пророчество, чтобы было. 왜? 믿는 자들을 위해서 애언을 주셨으니까 Потому что Бог дал пророчество для верующих. 믿는 자들 속에서 방언 별 의미가 없지요. Когда среди верующих проявляется 자, этот дар 근데 говорения на языках, 오늘날 то- 교회에서 이런 현상 나타나잖아요. насколько это распространенное явление в современных церквях, да? 자, Говорение на 23절에 языках. 보면은 23 стихе. 온 교회가 함께 모여서 다 방언으로 말하면 Если вся церковь сойдется вместе, и все станут говорить незнакомыми языками, 믿지 않는 사람들이 와서 보고 войдут неверующие, не знающие люди, 다 미쳤다 하지 то 않겠느냐? не скажут ли, что вы беснуетесь? 그 미쳤다 그 Ну, 말이에요. что вы сумасшедшие, вы с ума сошли. 자, 그래서 Поэтому, 어찌됐든 во всяком случае, 교회 안에서는 애언이 церкви 강조되고 있다는 것. подчеркивается значимость пророчества. 만약에 애언을 교회에서 믿지 않는 자들이 들어왔는데 애언을 하고 있으면은 А если 믿는 неверующие 자나 придут в 믿지 않는 церковь, 자나 다 덕을 세우고 유익을 얻을 수 있다는 얘기잖아요. увидят, что люди пророчествуют, да, это будет во благо и для верующих, и в то же время и для неверующих. 그러면서 이제 정리를 하는 겁니다. И затем тут итог 자, 26절부터 подытаживается 26 стиха 26절부터 по 33절까지요. 33 читаем. С 26 по 33. Итак, Итак, что же, братья, когда вы сходитесь, и у каждого из вас есть псалом, есть поучение, есть язык, есть откровение, есть истолкование, все сие да будет к назиданию. Если кто говорит на незнакомом языке, говорите двое или много трое, то и то пользуй, а один изъясняй. Если же не будет истолкователя, то молчи в церкви, а говори себе и Богу. И пророки пусть говорят двое или трое, а прочие пусть рассуждают. Если же другому из сидящих будет откровение, то первый молчи, ибо все один за другим можете пророчествовать, чтобы все проучаться и всем получать утешение. и И духи пророческие пророческие послушны послушны пророкам. пророкам. Потому что Бог не есть Бог не устройства, но мира. Так бывает во всех церквах у святых. 자, 여기 보면은 이제 교회의 모임 속에는 26절과 같은 것들이 있었다 그 말이에요. То есть, а вот когда люди собирали церкви, происходило то, что описано в 26 стихе. 찬송시의 대표적인 것이 우리 성경의 시편 같은 거잖아요, 시편. Ну, допустим, когда они пели, да, в основном они псалмы пели. 근데 이런 찬송시하고 오늘날 우리가 부르는 찬송가하고 어때요? 좀 차이가 있는 게 있어요. Но все равно есть различия, да, то, что мы сегодня поем, да, вот как мы восхваляем Бога в содержании, чем псалом только. 어떤 차이가 있을까요? В чем разница? 세상의 노래와 찬송가는 차이가 있죠, 분명하게. Ну, естественно, есть разница между мирскими песнями и христианскими гимнами. 우리가 세상의 노래를 안 듣는다
이렇게 지나치게 말할 필요 Ну, не 없어요. переходим, конечно, на крайности, что мы вообще не слушаем мирские песни. Да? Мы 우리 слушаем. 삶의 건강한 내용이라면은 Если здравое 들어도 содержание, 문제될 там, 게 없어요. какие могут быть проблемы, можно слушать. 우리를 범죄케 А 하거나 вот что, если эти песни ведут к согрешению, там, 부패한 생각이 일어나게 Да. 하거나 чтобы какие-то нехорошие мысли 이런 возникали, 것들은 안 듣는 게 물론 좋지요. Конечно, 구별해서 들어야 되죠. нужно уметь различать, да, и не слушать такие 그러나 песни. 세상의 노래는 죽음까지밖에 노래할 수 없어요. Но вот эти мирские песни ты можешь петь только вот до смерти, да? 근데 всё. 찬송가는 찬송시는요. Гимны, вот эти псалмы, 죽음 건너편의 영원한 Да. 세계까지 Ты будешь 노래라는 거예요. петь и в том мире вечном, когда перейдешь за черту смерти. 그게 큰 차이 중에 В 하나일 этом 거예요. одна из больших 자, 그다음에 разниц. 찬송시와 오늘날에 우리가 찬양하는 것과 사소한 차이가 있는데 То есть есть большая разница, 사소한지 да? 큰 건지는 Я не 모르겠는데 знаю, 하여튼 большая или маленькая разница, как раньше вот пели псалмы, да, и вот как вы сегодня поете христианские гимны. 다윗의 시편을 보면은요. Если посмотрим на псалмы Давида, 강조하고 있는 것이 다윗 자신이 아니고 하나님이에요. то есть там подчеркивает Давид, да, то есть не себя он выставляет, он Бога выставляет, да. 찬송이라는 거는 А вот христианские гимны, 내 гимны, 결심을 말하는 것이 아니에요. я там выражаю не свои какие-то 하나님을 решения 높이는 거잖아요. Я 하나님께 возвышаю 영광을 드리는 거잖아요. Богу, да, возвышаю Бога и прославляю Его. 그러니까 찬송시를 보면은 시편 같은 거 보면 하나님의 어떤 성품들을 드러내고 있어요. Поэтому в 주로 псалме в основном, 하나님을 да, 노래해요. больше воспевается Бог, да, Его качества восхваляются. 근데 현대에 어. 만들어진 찬송가들을 보면 Ну, если 특히 посмотреть- 20세기 후반, 21세기에 보면은요. После 20 века, да, то есть второй половины 20 века вот возникли гимны. Если посмотреть на содержание этих гимнов, которые мы поем, 하나님을 섬기는 요쪽보다는 чем вот служение Богу больше, 사람인 내가 무엇을 하겠다 쪽이 훨씬 더 많아요. больше говорится о том, что я человек буду делать 그죠? по отношению к Богу, да? 한번 생각해 Ну, 보세요. немножко подумайте, если вы 그것도 작은 것 같지만 큰 변화입니다. и кажется, что там небольшая разница, но на самом деле большая перемена произошла в воспевании. 내가 무엇을 하겠고, 내가 이렇게 기쁘고, Что 내가 я буду 이렇게 что-то делать, я так радуюсь. 이렇게 돼 있단 말이에요. Там в основном так у нас в гимнах. 그러니까 이게 조금 우다리에가 조금 변화가 생긴 То 거죠. есть перемены произошли в акценте, в ударении. 하나님을 섬기는 것보다는 Чем служить Богу, 내가 я теперь 이렇게 돼 있는 что? 거예요. 이거는 Как духовной 사실은 별로 жизни. 좋은 현상이 아니에요. Ну, фактически это не очень хорошее явление. 내가 더 돋보이는 쪽으로, 내가 무엇을 하겠다는 쪽으로 자꾸 얘기를 하는데, Вот когда без конца будем петь, да, что я что-то буду делать, 내가 누구죠? а я на самом деле кто? 구원 받았지만 Хоть и получил спасение, 아직 부활의 몸을 입지 но я же 않았죠. еще не облегся в воскресшее тело. 불완전하지요. Я еще несовершенный. 그죠? 그러니까 Поэтому 내 편에서 뭘 하는 게 온전한 게 될 수가 없는 거예요. то, что я буду делать со своей стороны, там не может быть 내가 никакого 무엇을 하겠다 совершенства. 그러면은 Если я говорю, что я буду что-то делать, 하나님의 도우심으로 то есть благодаря помощи Бога, 내가 이러저러한 일을 Да. 함으로 я буду то-то и то-то делать, 내가 그 하나님의 은혜를 찬미합니다. 이렇게 돼야 и я 됩니다. восхваляю благодать Божию. Вот так должно по идее быть. 그러니까 자기 얘기를 했어도 하나님께로 돌아가야 되는 게 맞는 Даже если ты 겁니다. упоминаешь себя, нужно в конце концов обратиться к Богу. 그러니까 이제 여러분들이 그 찬송하는 찬송가의 가사들을 가만히 한번 살펴보세요. Иногда обращайте внимание на тексты, вот то, что вы поете. 자, 그러면은 Тогда 드물게 редко, но 나를 강조하는 쪽으로 드러나는 там есть такие 찬송가들이 моменты, 있어요. когда ты вот себя подчеркиваешь, да, то есть как бы свою значимость. Вот 그것보다는 есть такие. 하나님을 찬양하는 쪽으로 이렇게 자리 잡는 게 맞습니다. Но будет правильно, конечно, чтобы мы восхваляли больше Бога. 더군다나 현대적인 찬송가로 가는 뭐 CCM 같은 거 있죠. Ну, есть CCM современные такие гимны, CCM. 이런 것들 한번 봐보세요. Посмотрите на эти гимны. 자기 느낌, мои 자기 чувства, 감정, 자기 вот, да, 결심 이런 твои 것만 얘기해요. эмоции, да, твои решения, там больше об этом поется. 그거 하나님을 찬양하는 것일까요? Но 찬송가라는 на самом 이름을 деле 가지고 это, 있는데 тем самым восхваляется Бог. 그런 성격이 아주 크게 드러나는 것들은 아무리 좋은 곡이어도 안 하는 게 더 좋아요. И поэтому лучше не петь, как бы ни были хорошие мелодии, не петь такие, с 우리가 таким содержанием гимны. 주일에 찬송할 때도 В воскресенье, когда мы поем гимны, 뭐 우리가 지금 하고 있는 그것 말고 더 좋은 찬송이 왜 없겠어요? помимо вот этих гимнов, что мы поем, есть намного больше хороших гимнов. 유행하고 있는 현대적인 Да. 찬송가도 많이 있잖아요. Очень много современных, таких модных таких гимнов, которые в церквах. 그럼에도 불구하고 Но тем не менее мы
그냥 기존의 찬송가를 고집하는 이유는 Почему мы все же настаиваем, да, на существующих вот этих гимнах нашей церкви? 찬송이 하나님께 드리는 것이 되도록 하기 위한 주의입니다. 주의. Потому что 되도록 하는 어떤 관심이라고 тем 할까요? самым, чтобы привлечь, направить внимание людей, чтобы люди, да, они прославляли Бога. 자, 그다음에 찬송시도 있었고 Итак, были псалмы, 가르치는 말씀도 были 있었고 поучения, 그다음에 어떤 계시도 있었고 есть откровение было, язык. 자, 방언도 있었는데 Был язык тоже на незнакомом языке. 통역이 따라오죠. А тут еще истолкование указывается, 자, чтобы 그래서 было. 중요한 교회 안에서 중요한 것은 Поэтому церкви важно. 26절 26 стихе. 모든 것을 덕을 세우기 Все 위하여 하라. сие, да будет к назиданию, вот это важно. 다른 모든 것이 다른 형제 자매들의 유익을 위해서 하라는 거예요. Все делать не только для пользы братьев и сестер. 그러면서 И вот. 절제와 질서에 대해서 얘기하고 И 있는 также говорит о 겁니다. воздержании, о порядке. 여기 지금 27절에 차서를 따라서 하라 27 그랬죠. по очереди, то есть нужно говорить. 방언이 나타나면 Если на незнакомом языке кто-то хочет говорить, 많아야 세 사람. максимум трое, чтобы было. 근데 세 사람이 함께 하는 거 아니잖아요. Но это не значит, что трое тут же все начинают 한 хором 사람 한 молиться. 사람씩 순서를 따라서 하라 그 말이에요. Порознь написано, значит, по очереди мы должны молиться. 그리고 통역을 반드시 И 하라. непременно, чтобы был изъясняющий. 통역 없으면 Если нет 교회에서 하지 истолкователя, 마라. то молчи, написано в 근데 церкви. 우리가 오늘날 보는 현상은 А 어때요? вот побывали вы в пятидесятнических церквях, когда 예배 молятся? 시작하자마자 목사님 우리 다 Только 같이 начинается 통성으로 богослужение, пастор 통성으로 призывает. 기도하자. Все вместе будем молиться на языках. 자, 그거 맞아요, 틀려요, 성경과? Это правильно, что совпадает с Библией, вот с этим, что 다 написано. 같이 방언으로 기도하자는 Да. 물론 들리지요. Конечно, уже неправильно, когда призывают все вместе молиться на 근데 다 незнакомом 같이 языке. 통성으로 기도하자는 맞아요, 틀려요. А правильно еще, когда все вместе мы должны сейчас стоять и молиться на незнакомом языке, представляете? 맞아요, 틀려요. Это правильно и неправильно, когда все собрания. 아, 여기 보세요. 적용을 해보세요. Ну, примените 질서. этот стих. 질서라고 했잖아요. Порядок, чтобы был везде. 그래서 порядке должно быть. 순서대로 Порознь. 한 사람씩이에요. 만약에 뭘 Порознь это 하려면. означает по очереди, каждый по 근데 очереди. 목사님이 뭐라 그래요? А пастора 다 что 같이 하죠, говорят? 다 같이. Не, все вместе, все, чтобы встали. 눈은 떴는데 봉사중. То есть, получается, глаза у него открыты, а он сам слепой, не видит, что тут 왜 написано. 성경과 다르게 하는 거냐? 그 Почему 말이에요. идет вразрез с Библией? 자, 그 애언도 마찬가지예요. А это касается и пророчества. 둘이나 셋이 하고. Там тоже двое или трое должны 자, пророчествовать. 그다음에 중요한 건 이런 А 거예요. еще важно, что 다른 이들은 а другие, 분변할 것이요. а прочие пусть рассуждают, пастор, у нас 여러분, написано. 여러분 설교 들으면 Вот то же самое, когда вы слушаете проповедь, 뭐 해야 что вы 된다고요? должны делать? Тоже, 이것이 과연 그러한가 하고 а 분변하라고요. действительно ли 분변. это так? Вы должны рассуждать. 이 스위치가 켜져 있어야 돼요. Вот эта вот кнопка должна быть включенная у вас. 오늘날 보통 교회들은요. Но, к сожалению, в основном в церквях, 교회당 문지방을 딱 넘어서는 순간부터 с момента, как уже выходит за порог церкви, 목사님 말은 항상 옳아버려요. то есть уже слова пастора, они всегда правильные. 항상 하나님의 말씀이에요. Всегда слово пастора – это слово Бога. 자기도 모르는 Да. 새에 그런 분위기, 그런 공기로 숨을 쉰다고요. То есть это не 교회가. выходя, находясь в церкви. То есть незаметно для себя он находится в этой атмосфере, он дышит этим воздухом. Если пастор сказал, то все. 여러분, 그거 성경과 다른 얘기예요. Но это вообще отличается от Библии. 여기 분변하라 Уметь 그랬습니다. рассуждать. 그러니까 말하는 사람은 진리대로 말해야 되고 Говорящий должен говорить истину, 듣는 사람은 а слушатели, 들은 바들이 과연 그러한가 분변해 보라 그 말이에요. то есть слушатели должны рассуждать, правильно ли это. 뭘로 Только 분변합니까? на основе чего? 기록된 말씀으로 분변하는 На 거예요. основе написанного. 그래서 이 두 가지 스위치가 다 켜져 있어야 돼요. То есть вот эти два выключателя, да, они должны быть включенными. 오늘날은요? оба. А правда сегодня, 분변하는 이 스위치는 딱 내려놔버려요. Вот это 교회 вот- 안에 들어오는 순간. как только ходит в церковь, да, вот эта вот кнопка, да, умение рассуждать, она выключена. 그러니까 곁길로 가요. И 결국은. поэтому в итоге идут по неправильному пути. Вот. что. 그래서 이거 둘 다 켜야 됩니다. А нужно, чтобы эти две кнопки работали, включенные были. 그리고 성경의 근본적인 진리와 배치되는 다른 거를 들었을 때는 아니다라고 말해야 됩니다. А если слышат то, чего нет в Библии, да, что идет вразрез с Библией, нужно просто смело сказать, что это не то.
온유하고 물론 Конечно, 겸손하게. кротость и смирение. 먼저는 개인적으로. Прежде всего, отдельно, индивидуально надо сказать. 그래도 안 되면 А если не слушают, 두세 사람이 двое или трое 아니면 подходят. 그래도 안 되면 Если после 공개적으로. этого уже в открытую, 그게 맞아요, официально, 그게. это будет правильно. 그냥 목사님이 말했으니까 맞아. 입 딱 다물고 에이 말하지 말라고 목사님이 얘기했지 않냐고 자기는 동의 안 하면서도 Сам не 입 딱 다물고 согласен, 있어버려요. а думает так, ой, это же пастор сказал, ничего не буду говорить, и буду молчать лучше. 그건 공범이 되는 거예요. Но это же 공범이. получается сами преступление общее. 진리가 아닌데 침묵하는 거는 Если это не истина, а ты молчишь, 그걸 받아들인다고는 표시에 불과한 то 겁니다. это знак того, что ты принимаешь это в 자, итоге. 그래서 반드시 분별이 필요하다는 Поэтому 거. непременно нужно уметь еще рассуждать. 여기도 질서가 있잖아요. А здесь тоже порядок есть. 두세 사람이에요. Двое или трое. 그러니까 요즘 그 보통 침례교회에서는 Только- 설교를 이렇게 짧게 뭐 2번, 3번 설교 순서대로 이렇게 하잖아요. Баптистская церковь, да, чем известно, что там пастора выходят, да, по несколько минут, там, по очереди, там, 3-4 пастора могут выйти на 근데 собрание. 거기에 대한 분변이 없으니까 Но когда нет рассуждения насчет их проповедей, 더러는 전혀 вообще эти 두 темы 설교가 반대가 되는 얘기를 하고 있기도 совершенно 하는 경우도 с 있더라고요. разными темами выходят эти пастора. 분변이 없으니까 그렇게 되는 Вот 거예요. почему? Потому что не умеют рассуждать. 이 말씀을 따라서 두세 사람이 설교하는지는 모르겠지만은 Я не знаю, вот они вот двое или трое выходят именно соответственно, основываясь на этом писании, на этом местописании. 여기는 지금 어찌됐든 애언을 얘기하고 Но 있는 здесь, во 거예요. всяком случае, говорится о пророчестве. 자, 그 다음에 Далее. 중요한 게 있어요. 교회 Важно 안에서 есть то, что в церкви происходит 34절에서 38절. с 34 по 38. Жены ваши в церквах да молчат, ибо не позволено им говорить о быть подчинении, как и закон говорит. Если же они хотят чему научиться, пусть спрашивают о том дома у мужей своих, ибо неприлично жене говорить церкви. Разве от вас вышло Слово Божие, или до вас от них достигло? Если кто почитает себя пророком или духовным, тот да разумеет, что я пишу вам, ибо это заповеди Господни. А кто не разумеет, пусть не разумеет. 38절까지 네. 읽었죠. 네. 예. 자, 이제 여기 형제들이 또 그냥 흘려서 읽어요. 흘려서 이 구절을 형제들은 Вот эти вот стихи, вот почему-то братья вот так мимоходом прочитают и все. 자기에게 유익한 대로 이해를 하려 그래요. И хотят вот 자기에게 это 이익이 되는 쪽으로. понимать, как им выгодно, вот, допустим, если читают. 그러니까 뭘 여자는 교회에서 잠잠하라 잘 알죠? Вот братья очень хорошо знают, да, вот эту фразу «жены ваши в церквах да молчат», да? 잘 아시죠? Хорошо же усвоили это. 근데 이 말 фразу. 가만히 한번 봐보세요. Но вот внимательно давайте порассуждаем тут. 앞쪽에 До 말이 этого 있죠. о чем говорилось 그 뭐라고 돼 в 있어요? контексте, если посмотреть. 모든 성도의 교회에서 함과 같이 Материсы. 거기 34절에 Вот 34-м, да? 모든 성도가 교회에서 하는 В 것처럼 церквах, да, вот. Ибо не позволено им говорить. 여자는 교회에서 잠잠하라. Жены ваши в церквах да молчат, ибо это не позволено 자, им 이거 говорить. 무슨 말이에요? Что это означает? 모든 성도는 기본적으로 교회에서 잠잠하라 입 다물라 그 말이에요. Это имеется в виду, что не только жены, а все вот, святые в церкви, как правило, молчат в церкви. 그 말이죠? Вот об этом идет речь. 근데 보통 교회에는 자매들이 보통 더 많아요. Ну, обычно в церкви больше сестер, конечно. 그러니까 자매님들을 통해서 Поэтому через 하여튼 жен, через сестер 설왕설래 말들이 오고 가기 있는 경우가 많아요. часто бывает так, что проходят всякие слухи, разговоры. 남자라고 해서 말이 적은 게 아니에요. Но это не значит, что если он брат, он меньше говорит. 그건 절대 아닙니다. Ни в коем случае. 자, 근데 Но 고린도 교회는 Вот. 자매들이 자꾸 말을 많이 해가지고 조금 시끄러웠던 것 같아요. из-за многословия, да, или были разговорчивые жены, допустим, в церкви Коринфе, из-за этого возникало много проблем. 그러니까 모든 성도가 기본적인 교회에서 기본적인 자세는 잠잠한 거예요. То есть, по 잠잠한 거. идее, все, да, святые церкви, как правило, они молчат. 그렇지만은 Вот их 특별히 позиция. 자매들은 더욱더 주의해야 А 된다 그 тем более 말입니다. имеется в виду здесь, что именно жены должны больше 그러면 обращать на это внимание. 그럼 누가 말해요 А 교회에서? кто тогда в церкви имеет право говорить?
누가 말합니까? Кто говорит 다 об этом? 조용하라 그러면. Если сказано, чтобы все молчали. 이렇게 말할 수 있는 근거는 То есть на основе чего можно было так сказать? 에베소서 4장에 있는 Ефесянам, 것처럼 как написано в 4 главе, 교회에는 입이 있어요. что в церкви есть свои уста. 사도와 когда 선지자와 апостолы, 교사와 пророки, 목사와 복음 전하는 자로 эти- 세웠다. Чтобы Бог поставил, да, апостолов, учителей, там, служителей, 그래서 евангелистов. 교회는 기본적으로 가르치는 사람과 배우는 사람으로 이루어져 있어요. Поэтому церковь в основном состоит, да, из назидающего, то есть из наставника и из тех, которые слушают. 그런 직분을 받은 자들이 말하라, 주로 말하라 그 말이에요. И 지금. кому верен такое служение, они в основном говорят. 어찌됐든 신앙생활을 할 때 교회 안에서 Поэтому церкви, когда мы живем в духовной жизни, 남자든 여자든 자기 братья или 의견을 сестры, 말할 수 있습니까? 없습니까? вот они могут высказывать свое мнение или нет, как вы думаете? 여기 잠잠하라 그랬는데 Если написано молчат, в основном, 말할 수 있어요, 없어요? могут они говорить, имеют право. 그죠, 그렇죠. 말할 수 있어요. Да, могут говорить. 자유롭게 말할 수 Свободно, 있는데 тем более. Но 교회가 최종적으로 결정하면 если церковь, да, принимает окончательное решение какое-то, 내가 동의를 하거나 동의하지 вот 않거나 согласен я или не 그 согласен, 다음에 어떤 시간이에요 이제는 а теперь дальше, какое время дается? 순종하고 복종하는 시간이에요. Подчиниться, да, 그다음에는 и быть послушным вот этому решению. Всего следующий 우리가 этап мой. 기본적으로 교회의 결정에 순종한다는 것을 전제로 우리가 의견을 얘기하는 겁니다. То есть мы высказываем свое мнение, да, уже как бы заранее, имея в виду, что церковь примет это, будет послушна. 그게 기본이에요. 그게 Вот 기본. это и является базой, основой. 그리고 Затем, 자, 이제 이런 사람들이 있어요. вот есть такие люди еще. 37절에 В 37 стихе. 자기를 선지자나 신령한 자로 생각을 해요. Он почитает, то есть думает, что он такой пророк или духовный. 왜 이렇게 생각해요? А почему он так думает? 자기에게서 은사가 나타났기 때문에. Потому что через него какие-то дары 고린도 проявляются. 교회 같은 경우는 방언의 은사죠 Как 주로. в церкви Коринфе в основном говорение на языках, на 그런데 незнакомых. 역사 속에서는 다양한 은사들이 나타날 때에 И вот в истории, да, христианства, когда проявлялись различные дары у людей, 그거를 가지고 자기를 на основе этого 신령한 자로 они 혹은 себя считали 자칭 선지자로 духовными, 여긴다 그 либо 말이에요. даже пророком уже почитали 그 себя. 사람은 지금 여기 14장에 있는 내용을 자세히 읽어봐라. 이것이 주님 뜻이다는 거죠. И поэтому здесь говорится, вот воля Божья в том, чтобы ты внимательно прочитал 14 главу тут. 이것이 주의 명령이다 그 말이에요. Вот, чтобы то, что я пишу вам, ибо это заповеди 보세요. Господни, повеление Господне. 은사는 하늘로부터 오는 것이죠. 하나님께로부터 오는 Вот 것이죠. смотрите, дары, да, они приходят к нам от Бога с небес. 원래 나한테 있었던 거예요. Это было с самого начала у меня был этот дар. 나한테 없었던 Нет, 거예요. он отсутствовал у меня в начале. 근데 구원받을 때 내게 주셨어요. Но когда я получил спасение, Бог дал мне этот дар. 이건 하나님의 것이었어요. Это принадлежало Богу 하나님이 когда-то. 주신 것이 밖으로 드러나요. 은사는. И поэтому дар это то, что Бог дает, ты это проявляешь наружу. 누가 높임을 받아야 И 되겠어요? поэтому кого нужно возвышать, кого почитать? 주신 분이 높임을 받아야 되는 Конечно, 거예요. того, кто дал этот дар. 맞죠? Господа, 이거 Бога, 잘 да? 아실 필요가 있어요. Поэтому стоит это очень хорошо усвоить нам. 교회 안에서 내가 어떤 봉사를 하더라도 Какое бы ни было у меня служение в церкви, 주님이 주신 능력으로 하는 거예요. 지혜와 я на самом деле 능력으로. это делаю с помощью Божьей мудрости, силы 그러니까 Божьей. 높임은 누가 받아요? И поэтому кто должен быть 주님이 받는 거예요. достойным всякого превозношения, конечно, сам 이것이 Господь. 먹든지 마시든지 무엇을 하든지 하나님의 영광을 위해서 하라는 말씀입니다. Вот как раз и слова, чтобы вы не делали, ели или пили, делайте во славу Божию. 자, 제가 이 펜으로요. Вот эта ручка я 글씨를 멋지게 썼어요. прекрасно написал какой-то текст. 그러니까 Поэтому 이 펜이란 놈이요. и вот эта ручка, понимаешь, 내가 она скажет. 이렇게 아름다운 글씨를 썼다고 어깨를 으쓱합니다. Представляете, он поднимает плечи, хвастается, да, что я вот так написал прекрасный текст. 이 펜을 붙잡고 있는 사람이 쓴 거예요. Это 펜이 ведь 쓴 게 написал 아니고. человек, который в руках держал эту ручку, не сама ручка писала. Так? 펜은 도구로서 사용이 То 된 есть вот 것에 это просто 불과해요. использовался как инструмент. 근데 정신 나간 사람들이 있어요. Но есть сумасшедшие люди, 뭐요? 도구가 자기 높다고 자꾸 그래요. почему-то, будучи инструментом, он себя возвышает. 자기를 자꾸 Да. 높이는 거예요. С конца возвышает, почитает себя за 사람들에게 кого-то. 그러니까 이거는요. И поэтому это
이제 구원받고 시간이 지나면 누구에게나 찾아오는 위험일 수 Вот 있는데 эта опасность, она может подстерегать любого человека, спасенного даже, со 자기를 временем, 높이는 거 있죠. когда начинает себя возвышать. 자기를 드러내는 거 Он 있죠. хочет вот себя показать. там. 우리에게는 아직도 죄의 본성, Но это потому, 욕심이 что у 있기 нас еще 때문에 есть эта греховная натура, у нас плоть, поэтому, 이런 наверное, 힘이 작용을 하고 우리를 Да. 유혹합니다. вот эта вот сила греховная, она работает, искушает нас. 여기 넘어지면 안 И 되는 поэтому не 거예요. надо вот падать в эту сторону, 항상 자기를 쳐서 поддаваться, 복종시키고 всегда нужно усмирять, порабощать 오히려 себя. 하나님께 감사하는 쪽으로 가야 되는데 Наоборот, только благодарить Бога, нужно в эту сторону идти. 자기를 높이는 말이 나오기 Но 시작하잖아요. когда человек начинает говорить такие слова, как бы возвышает уже себя, да, 그러면 тем 이제 самым, 빨간불 켜진 거예요. это 빨간불. означает, что уже красный светофор загорелся, красный свет светофора. 위험 신호예요. 위험 신호. Это сигнал опасности. 그러니까 여러분 설교 들어도 마찬가지예요. Поэтому, слушая проповедь, то же самое. 설교 가만히 듣는데 분위기가 Да вот слушаешь внимательно проповедь, так атмосфера, 하나님의 말씀이 돋보이는 것이 아니고 вместо того, чтобы как бы проявлять Слово Божие, да, 말씀을 전하는 사람이 조금씩 높아지고 돋보이면 ты 어떻게 돼요? видишь, да, ты видишь больше вот этого человека, да, который он себя возвышает. 잘못된 설교예요. Значит, это проповедь на смарку. 뭐, 제게도 그런 게 있을 수 У 있어요. меня тоже могут быть такие моменты. Я 여러분 не исключение. 설교 들었어요. Например, послушали мы проповедь, 그럼 어떻게 해요? тогда что делать? 야, 오늘 설교 내용 중에 Вот сегодня из содержания 이런 말씀들이 마음에 좀 와닿고 были такие слова, которые тронули мое сердце. 내 삶을 이렇게 조금 변화시켜야 되겠구나라는 마음이 올라왔다고. И возникает желание, я должен, конечно, жить по этому слову, и надо мне меняться. 말씀을 높이는 거죠. Тем самым он возвышает слово, так? 근데 뭐라 그러냐면 Но что делает? 오늘 목사님 설교 끝내줬대요. Вот 오늘 наконец, 목사님 설교 вот наконец-то пастор сегодня выдал хорошую проповедь такую, классную. 맞아요? А правильно так говорить? 그 옳지 않은 거예요. Неправильно так рассуждать. 그런 태도 갖지 마세요. То есть пусть у вас не будет такого отношения. 그 어찌됐든요. Во всяком случае, 말하는 사람, 말씀 전하는 사람의 기본적으로 마음의 태도가 어떠한지는 우리가 알 수 있어요. 말씀을 듣다가 보면. слушая Слово Божие, все равно мы узнаем, какое сердце у проповедующего человека, когда он проповедует. 우리가 서로 간증할 때도 И 마찬가지예요. то же самое, когда мы друг перед другом свидетельствуем, 서로 사람의 마음은 서로 비추입니다. потому что все равно сердца друг у друга, они освещаются. 저 사람이 간증하는데 Вот тот человек свидетельствует, 하나님을 높이고 있는지 а вот он возвышает Бога при этом, 혹은 자기를 높이고 있는지 либо себя возвышает. 금방 알잖아요. Тут же можно увидеть, так? 왜 그리스도인은 굉장히 민감해요. Потому что христиане очень такие чувствительные, они сразу могут 그래서 познать. 어찌됐든 Во всяком случае, 사람을 높이는 것보다 하나님을 높이는 쪽으로 뭐든지 가야 되는 거고 то есть во всем мы должны возвышать только Бога, а не человека. Это во всех аспектах так должно быть. 어떤 설교를 들었는데 Либо послушали одну проповедь, 성경 공부처럼 머릿속에 지식은 쌓아요. то есть как будто ты изучал Библию, ты можешь накопить знаний тем самым в 근데 내 голове, 손발은 별로 움직이질 а руки и 않아요. ноги мои при этом не двигаются, 왜 не 그럴까요? приходят в движение. 왜 Почему 그럴까요? такое происходит? 그 설교가 그런 성격을 띠고 있기 때문에 Потому что вот эта 가능성이 проповедь, 아주 да, 커요. большая вероятность того, что вот эта проповедь не подвигла тебя на то, чтобы ты еще применил в 어떤 своей 설교를 жизни. 꾸준히 들었는데 Вот ты внимательно слушал одну проповедь, 그 설교가 но насколько эта 내 проповедь 생각과 내 마음을 바꾸어서 поменяла мои мысли, мое сердце, 다른 삶을 살도록 чтобы я принял решение, буду жить 주님을 другой 담는 쪽으로 жизнью, 살아가도록 이렇게 만약에 하지 буду 않는다면 уподабливаться Христу. А если этого нет проповедей, 그거는 문제가 있는 ну это 거예요. проблемно тогда 그러니까 사실 проповедь. 모스크바 교회의 모습은요. Фактически, если посмотреть на московскую церковь, 저의 부족함을 그대로 반영해요. вот она точно все мои недостатки, как есть, она отражает. 사실은 그래요. Фактически так. 어떤 교회든지 Это любой церковь касается, любой церкви. 담임 목사의 설교를 그대로 반영하는 신앙의 모습을 드러냅니다. Вот когда слушают проповеди своего пастора, да, вот это их вера вот так вот и отражается через эти проповеди 이해되셨죠? у слушателей, понимаете? 어떤 목사가 지나치게 Например, какой-то пастор чересчур 판단하는 설교를 계속하면요. осуждал всю проповедь, да? 그러면 그 교회 분위기는 어떻게 И 돼요? какая будет атмосфера в этой церкви? 판단하는 쪽으로 가요. Тоже будут осуждать кого-то. 쉽게 영향받기 때문에 그러는 Очень 거예요. 쉽게 легко попадает 영향받기 под 때문에. влияние проповеди.
그래서 Поэтому 말씀을 전하는 사람들이 특별히 더욱더 주의를 особенно, 기울여야 될 конечно, 필요가 очень 이런 부분에 있어서 주의를 기울일 осторожны в 필요가 этом 있고 плане должны быть именно проповедующие слово. 왜 모스크바 교회뿐만 아니라 Это касается не только Московской церкви. 우리와 함께하는 다른 교회 혹은 Другие 한국 церкви, 교회 목사님들 наши 설교를 миссии. 틈틈이 들으세요. 왜 그러겠어요? Почему должны слушать проповеди не только наших российских пасторов, да, но и также корейских пасторов нашей миссии? 균형을 잡도록 하기 Для того, 위해서 чтобы баланс у нас был вот такой. 어느 한 사람에게 계속 Если будем 들으면요 слушать только одного человека, да, постоянно, 좋아요, 좋지만 это хорошо, да, но 좋은 점도 많지만 много достоинств там. 잘못하면 한쪽으로 아, 기울어질 если 가능성도 있어요. Вероятность того, что ты будешь преклоняться только на одну сторону. 제가 우리 목사님들에게도 그런 Когда у 얘기예요. нас пасторские конференции 자, бывают, я им 이제 говорю, 벌써 한 해가 끝나갑니다. вот уже год заканчивается, 한 해가 끝날 때 и в преддверии 1년이 52주예요. 52 недели в году. 내가 무슨 설교를 했는지 쭉 Да. 한번 살펴보라고 해요. Посмотрите вот списки, да, какие проповеди в течение года, да, прочитывали. 어느 한쪽으로 기울어진 것은 Может быть, 아닌지, была какая-то тенденция говорить 어느 больше 한 об 가지를 одном, 너무 지나치게 강조했던 것은 아닌지, либо чересчур что-то подчеркивали одно только. 혹은 내가 말하지 못한 게 А 있는지, если есть такие темы, которые вы не затронули, 이런 надо 것들을 было. 반드시 살펴보라고 вот я 합니다. говорю, непременно посмотрите на это, оглянитесь. 우리는 아직은 몸을 입고 있기 때문에 Но поскольку мы еще в теле, 부족한 게 늘 있어요. постоянно вот эти вот недостатки нас 그런 것들을 сопровождают. 붙잡아 줄 수 있는 최고의 방법이 И 뭐냐면 лучший способ все это исправить, в чем заключается? 뭘까요? Как вы думаете, в чем заключается? 우리 안에 다른 목사님들의 설교를 듣는 거예요. Это слушать проповеди других пасторов. 우리 также. 안에서 Именно нашей миссии. 뭐 인터넷 слово. 들어가 가지고 뭐 다른 우리하고 인터넷에. 관계없는 다른 사람 거 말고요. Вообще нельзя нежелательно 그러니까 проповеди других миссий слушать. 내가 참여하는 교회가 아니란 말이에요, 그거는. Потому что я же не хожу в ту церковь того пастора, да, 근데 если слушать. 인터넷에서 어떤 목사 설교 계속 들어봐요. Попробуйте, да, в интернете будете слушать одного только пастора, который вам так нравится. 자기는 Он 모르겠지만 вообще не нашей миссии. 내 Может быть, вы сами не 마음의 замечаете. 태도가 Но 바뀌고요. уже будет потихоньку меняться вот как бы отношение вашего 성경에 сердца. 대한 이해가 달라지고 Уже понимание 견해가 Библии 달라져 будет 버립니다. отличаться, мнение будет 왜 отличаться. 그게 균형을 잡지 못해서 Это чего? 그래요. Потому что нет баланса такого прочного. 그래서 그런 것들에 주의하면서 우리가 Вот на это мы 신앙생활을 должны обращать 하겠습니다. внимание в нашей духовной жизни. 자, 그래서 어찌됐든 여기 자기를 선지자나 신령한 자로 생각하면은 Если кто почитает себя пророком или духовным, 지금까지 내가 말한 것이 주님의 명령이라는 것을 알라는 거죠. то есть то, что я говорил, я должен понимать, что это были заповеди, повеления Господни. 누구든지 이걸 알지 А кто 못하면은 не разумеет этого, 그는 알지 못하는 자다 그 말이에요. пусть не разумеет, написано. 자, 마지막 절 И 읽어봅시다. читаем последние два стиха. 39절부터 Вот когда 40절이죠. Дима был, он начинал так 네, хорошо. 같이 읽어봅시다. Читай. Если итак, братья, ревнуйте о том, чтобы пророчествовать, но не запрещайте говорить языками. Только все должно быть благопристойно и чинно. 자, 여기 보면은 결국은 이때 또 당시에는 В то время 방언보다는 애언하기를 사모해야 되고 нужно было, да, ревновать не о говорении на незнакомом языке, а 1차적으로 고린도 пророчестве. 교회가 그렇다는 얘기예요. То есть это в первую 1차적으로 очередь эти слова назидания обращались к церкви Коринфии. 누가 방언을 말한다고 해도 Но даже если кто-то будет говорить на незнакомом языке, 방언 안 돼 하고 금하지 말라 그 말이에요. нельзя было запрещать, что нельзя, ну, 그럼 типа, 어떻게 해요? говорить. А что нужно было делать? 그 사람이 여기 지금 바울이 얘기한 대로 방언을 한다면 Если он будет именно по тем правилам, которые установил Павел, да, вот так говорить на языках, 그 금할 필요가 없다 не 그 надо тогда 말이죠. запрещать, имеется в 자, виду, да? 근데 우리는 13장에서 이미 봤잖아요. Но мы уже в 13 главе читали, 자, 여기 보면은요. вот 9절에 в 보면은 9 стихе 9절 и 10절입니다. 10. «Ибо мы отчасти знаем и отчасти пророчествуем, когда же настанет совершенное, тогда то, что отчасти прекратится». 자, 여기 보면은 Вот здесь.
우리가 방언이라든가 애언을 통해서는 부분적으로 하는 거예요. 부분적으로. Через пророчество, через говорение на языках мы узнаем отчасти, будем знать. 그래서 여기 부분적으로 알고 부분적으로 애언한다 그랬죠. Поэтому сказано, отчасти знаем и отчасти 근데 пророчествуем. 온전한 것이 온다면 Но когда же настанет совершенное, 당연히 부분적인 것들은 тогда, 패한다 그 말이에요. естественно, то, что отчасти прекратится. 그러니까 방언이라든가 Поэтому говорение на языках, там, 애언이라든가 пророчество. 이거조차도 패하겠다 그 아니, 말이에요. когда-то 은사들이 прекратятся. 패해진다는 То есть 거예요. эти дары когда-то прекратятся. 여기 특히 방언 여기서 이제 особенно. 지금 방언 애언 얘기하고 있으니까. Поскольку здесь больше говорится о дарах говорения на языках 자, и 그럼 우리에게 пророчестве. 문제가 돼. 온전한 것이 뭐예요? 온전한 Теперь 것. проблема. Что означает здесь совершенное? 자, Вот 이거예요. здесь по словам совершенным. 신약 시대 지금 요 편지를 받을 때 신약 성경이 모아지지 않았잖아요. 완성되지 않았잖아요. Это письмо было адресовано, послание, да, еще Новый Завет не был собран. 그래서 하나님 뜻이 어떻게 알려졌어요? И поэтому как волю Божию доносили им? 방언이라든가 Через говорение на 통역을 языках, 통해서 через истолкователя, 혹은 конечно. 애언을 통해서 얘기가 И либо 됐어요. через пророчество доносили 그리고 волю. 사도들은 편지를 교회에 И 썼잖아요. апостолы писали послания церквам. 이런 내용들이 전부 모아져서 И когда вот эти содержания все собрали, 이게 이제 신약 성경으로 완성이 된 да, 거예요. и вот сформировали вот это как раз в совершенстве вот эту Библию. 그러니까 방언이라든가 애언은 부분적인 것들이었어요. И поэтому вот эти говорения на языках или пророчества относились к отчасти. 근데 성경으로 통합이 된 겁니다. 전부 다. Единственное, что вот они все теперь объединились все в 그래서 Библии. 온전한 것이 온다 그 말은 뭐예요? И что означает в итоге, когда же настанет совершенное? 성경이 완성이 되면 Это 이렇게 имеется в виду- 이해하면 아주 쉬워요. Очень легко это понять, если будем говорить, что когда соберется вся Библия, собрана будет. 부분적이라는 말 또 다른 뜻이 있어요. А еще, вот отчасти есть еще другой смысл 12절에 보면은 12절 하반절에 во второй половине. 이제는 내가 부분적으로 알지만 Теперь знаю я отчасти. 여기서 말하는 부분적이라는 거는 А 뭐예요? здесь отчасти, что имеется в виду в этом стихе? 방언, 애언을 말하는 게 아닙니다. Тут уже не пророчество или говорение на языках, а под 지금은 отчасти. 기록된 것만 안다 그 말이에요. 성경에 기록된 것만. Что теперь вы знаете только то, что написано в Библии. 그 말입니다. Вот 부분적으로 это 한다는 имеется в 것이. виду, что здесь я знаю отчасти. 그런데 Но потом, 그때는 그때가 언제 주님이 오시는 тогда, 겁니다. это когда 재림. уже Господь придет во второй раз. 주께서 나를 아시는 것 같이 그때는 내가 온전하게 알게 될 것이다. Вот тогда я совершенство познаю, подобно, как я познан. 이해되셨죠? Понятно, да? 그래서 부분적으로 하던 것들은 패해진다고 분명하게 돼 있어요. Поэтому четко сказано, что 온전한 것이 было 올 때에. отчасти, когда придет совершенно, все это прекратится. 그래서 성경 기록이 완성된 다음에는 То есть после того, как Библия полностью написана, 방언도 и говорение на языках, 점점 줄어든 거 이런 그렇지. 은사들이 Да. 줄어들기 시작한 거예요. вот эти дары будет правильно, что они постепенно будут сокращаться. Как бы. 우리 러시아는 이게 쉬워요 이해하기가. Вот россиянам это легко понять, наверное. 왜냐하면 소련 시대에 Почему? Потому что в советское время 성경을 자유롭게 읽을 수 Библию 없었잖아요. свободно нельзя было читать. 그때 신앙을 가진 사람들 얘기를 И 들어보면 когда послушаешь, да, свидетельства людей, верующих в то время, 상당한 이적들을 경험해요. вот, столько чудес, говорит, совершалось тогда. Очень много 성경이 чудес. 없었기 때문에 Поскольку Библия отсутствовала, 하나님이 이적을 통해서 이거 여러 가지 이적을 через 통해서 чудеса 하나님을 различные. 드러내셨거든요. он являл себя этим людям. 근데 자 이제 А теперь, 소련이 무너지고 после 러시아가 распада 세워졌어요. СССР, Россия, 이제 성경에 자유롭게 Да. 손에 줄 수 свободно 있었죠. может держать в руках 그리고 지금 Библию. 30년 가량 И 흘렀습니다. уже прошло почти 30 лет с 이제는 распада. 누구나 손쉽게 성경을 손에 들고 있어요. Любой человек имеет доступ к Библии. 근데 그 30년 동안에 어떤 변화가 А 생겼어요? какие изменения произошли в течение этих 이적이라는 것들이 30 лет? Вот этих 줄어들어요. чудес стало меньше. 이런 걸 경험하는 Да. 사람, 경험을 간증하는 사람들 적어지는 게 맞는 И 겁니다. это будет правильно, чтобы свидетельство там о всяких чудесах было меньше. 왜? Почему? 온전한 것이 왔기 때문에 Потому что совершенное настало. 부분적인 것들이 패해지는 거거든요. Библия есть уже, да, и поэтому все отчасти, что отчасти 근데, прекратится. 근데 20세기 초에 В начале 20 века, правда, 카리스마 운동이 일어나죠. 카리스마. харизматическое движение было. 이건 подъем. 1910년대에 동시에 일어난 겁니다. Это в 1910 году, вот одновременно пошло движение это харизматическое. 특히 미국에서 Особенно в Америке, оттуда пошло. 갑자기 사람들이 Внезапно люди
하여튼 쓰러지거나 падали там 막 навзничь, 웃는다거나 뭐 하여튼 희한한 хохотали 일들이 там, 계속 всякое 벌어져요. происходило, 그것이 이제 чудеса там. 카리스마 성령의 역사라고 생각을 하고 Харизма, ты думаешь, что это действие Святого Духа было? 이런 것들은 사람들의 관심을 많이 끌잖아요. И тем самым они привлекали множество людей, да? 생각해 보세요. Через эти чудеса там привлекали людей к вере. 온전한 것이 오면 패해진다고 했고 Смотрите, ну, когда же настанет совершенно, написано, что то, что отчасти прекратится, 여기 지금 처음에 세워졌던 교회들 вот эти ранние первые церкви 뭐 христианские, 로마 교회, Риме, 고린도 교회 쭉 Коринфе, 보면은요. Ефесе там, 자, если 여기 посмотреть, 방언 얘기하는 데는 고린도 전서밖에 там же не 없어요. упоминается, да, вот о говорении на языках, только церковь, в этой книге 1 Коринфянам упоминается. 다른 교회들은요. А вот что касается других церквей, 거의 언급이 там 없어요. вообще нет ссылок, упоминаний о 그죠? говорении 그거 на 안 языках. 이상하세요? Вам это не странно, в принципе? 고린도 교회에 왜 Только вот 방언이 это 많았을까? почему-то целая глава посвящена. 여기 답이 있어요. Ответ есть тут. 우리 읽었던 14장에가 В 14 главе 13장입니다. 12장입니다. 13장에 보면은 13 главе, 11절에 в 11 стихе. 내가 어렸을 때는 Когда я был 말하는 것이 младенцем, по-младенчески мыслил, 그 장성한 사람이 되면 а как стал мужем, то есть взрослым, да, 어린아이를 버린다 то 그랬잖아요. оставил младенческое. 그러니까 Поэтому 신약에 기록된 그 서신서 중에서 신앙이 조금 진보한 교회 속에서는요 방언이 나타나질 않아요. поэтому вот как раз в новозаветное время, там, где церкви, да, достигли более-менее зрелости, вот у них не было этого дара, 근데 проявления 문제 дара 많은 говорения. 고린도 교회는 어린 языках. 교회, 어린 교회. А вот эта церковь Коринфе, она проблемная была, младенческая. 애들한테 И вот представьте, детям, 1 더하기 2는 3 가르치기 안 쉽습니다. нелегко на самом деле просто так сказать, 1 плюс 2 это 3. 그럼 어떻게 해야 돼요? Тогда что делают? 엄마가 사탕 하나 줬는데 Наглядно примеру мама, да? 아빠가 와가지고 저녁에 사탕 2개를 줬다고 이렇게 사탕을 직접 보여주면서 Вот конфетку я тебе одну дал, теперь папа пришел с работы, дал еще 2 конфеты, прям на примере 그럼 사탕 показывает 몇 개냐 그러면 конфеты. 애들 Сколько 금방 알아요. конфет? Ребенок сразу скажет. 왜 ответ. 그렇게 가르쳐요? Почему так нужно учить? 보이는 것으로. На основе видимого так. 어리고 이해가 Потому что еще 둔하니까 그러는 маленький, еще 거잖아요. не доходит до 근데 него 어른들한테요. теоретически. А представьте взрослому 아니, человеку. 교수님이 대학생들한테 Вот профессор студентам говорит. 1 더하기 2는 삶이야. 1 плюс 2 3. 자, 여기 사과가 하나 그 Вот 칠판에 видите, 그리고 вот 사과 яблоко одно нарисует на доске, да? 맞아요, Еще 틀려요. 2 пририсует. Правильно 필요 такая 없죠. 말로만 методика? 해도 되는 거잖아요, Не 그냥. нужно уже, только на словах скажет, все понятно. 그러니까 Поэтому, 이런 방언 같은 게 드러나는 교회가 신앙이 진보한 교회가 결단코 아니라는 거예요. то есть, если вот в церкви, да, вот проявлялись эти дары говорения на языках, это можно сказать, что там прогресса никакого не было. 사실은 Фактически. 조금 성장한 교회 속에서는 방언보다는요 애언으로 하는 것이 Если церковь вот подросла в 말씀과는 вере, 훨씬 더 맞는 겁니다. конечно, там больше говорили, были дары дары пророчества, чем говорение на незнакомом 자, 그래서 языке. 여기 강조점 마지막 절은 외웠으면 Хотелось бы, 좋겠어요. чтобы последний стих выучили, там 다시 한번 подчеркивается. 읽어봅시다. Еще 40절. 40 стих. Только все должно быть благопристойно и чинно. 여기 모든 것을 적당하게 하라 그 말은 절제하라 그 말이에요. 절제. Благопристойно, то есть чтобы проявляли воздержание. 그 다음에 질서대로 하라. И чинно, чтобы по 그러니까 порядку было. 교회에서 되어지는 모든 일들은 적당하게 절제해야 되고 질서 있게 반드시 해야 되는 Поэтому все, что 겁니다. происходит в церкви, там даже соблюдаться благопристойность и чинность, а то есть чтобы все было по порядку. 자, 이해되셨죠? Понятно, да? 질서, 교회의 질서는 중요합니다. Поэтому 그래서 насколько важен поэтому порядок церкви. 왜? Почему? 하나님은 Потому что Бог, 여기 как написано 33절에 나와 в 있잖아요. 33 стихе, 어지러움의 не 하나님이 есть 아니다. Бог неустройства, 오직 화평의 но 하나님이시다. мира. 여기서 화평이라는 말은 Здесь мира 질서라는 말이에요. 질서. имеется в виду порядок. 이해되셨죠? Понятно, да? Мир это 하나님은 порядок. 그러니까 질서 있게 창조를 하셨잖아요. Вот так же в порядке, да, Бог сотворил этот мир, 첫날 빛과 어둠, как первый 빛이 день 있으라 그랬고 отделил свет от 둘째 날, тьмы, 셋째 날 다 на второй, 순서대로 третий день все порядок, очередность была у Бога. 아주 간단해요. 빛과 어둠이 있고
Очень просто. 나누고 Разделил свет от тьмы. 4일째 되는 На 날은 четвертый день уже 그것들을 더 나누었잖아요. он еще раз подразделил там. 별과 달과 해를 Звезды, 만들고 이렇게 луну, там 됐잖아요. солнце. Вот это. 바다 만들고 Море сотворил. 그 다음에 바다에서 사는 물고기 만들고 А затем рыб морских. 전부 다 이런 순서로 돼 있는 Вот все у него 겁니다. было по порядку. 그래서 하나님은 질서 가운데 창조하셨기 때문에 Поскольку Бог сотворил все это в порядке, 하나님이 하시는 일은 기본적으로 질서가 поэтому 있다. все Божьи дела сопровождаются, как правило, порядком. 그래서 자신을 화평의 하나님이다, 질서의 하나님이다 Вот 이렇게 поэтому 소개하는 Бог мог 겁니다. говорить о себе, что я Бог мира, Бог порядка. 자, 그래서 여기 마지막 절 우리가 신앙생활 때 절제하고 질서하고 이 두 가지는 중요한 겁니다. Вот эти два важнейших принципа мы должны соблюдать в нашей духовной жизни, чтобы все было благопристойно и чинно. 주님 오실 때가 가까우면은요. С приближением второго пришествия Господа, 안에 있는 자는 없는 자와 같이 하고 имеющий жену, живи как не 이거 имеющий. 절제잖아요. Это тоже воздержание. 있는 자는 А 없는 имеющий, 자 같이 생각하고 думай, как будто нет. 기뻐도 너무 기뻐하지 И 말고 если радуешься, не надо чересчур 절제잖아요, радоваться. 절제. Опять 슬퍼도 воздержание. 지나치게 슬퍼하지 말고 Печалиться тоже. Не надо чересчур 왜 печалиться. 이런 말씀을 하셔요? Почему Бог так сказал? 주님 오실 때가 가깝기 때문에 그런 Потому 거예요. что приближается уже второе пришествие. 세상에 어떤 큰 기쁨, 어떤 큰 슬픔이 있더라도 Какая бы ни была большая радость в этом мире, большая печаль, 이건 무레멘노예요. это все время. 영원한 것이 아니에요. Это не вечно, поэтому не надо сильно там 아내가 углубляться. 있어도 남편이 있어도 Если даже есть жена, муж, 이것도 무레멘노예요. это тоже все временно. 그러니까 너무 Поэтому сильно 빠져드는 것도 좋지 не надо 않아요. увлекаться друг другом, тоже нехорошо. 갓 결혼한 사람이야 그럴 수밖에 Ну, может, 없겠지만 молодоженам это еще допускается, у 그래서 молодоженов. 신명기 성경이에요. Поэтому в книге Второзакония 결혼한 지 1년이 안 된 사람은 человек, который вот еще нету года там вступления в брак, 군사로 모집하지 말라고 돼 то есть 있어요. их не надо было брать в армию, 왜 из 그럴까요? войска. Почему? 아직은 서로에게 빠져 있는 Потому что они еще 상태에서 влюблены сильно друг в друга, не надо их 나라 일보다 отрывать. 아내를 생각하고 남편을 Да. 생각하는 것이 Все 크기 равно он 때문에 будет 그런 больше 거예요. думать о жене, да, чем думать о своей 자, царстве. 근데 우리는 Но мы, правда. 이제 고린도 전서를 쓸 때는요. То есть, когда писалась эта книга 1 Коринфянам, 교회가 큰 환란을 앞두고 있었어요. вот она писалась в преддверии, да, будущей вот этой огромной скорби. Вот эта церковь должна была пройти потом скорбь. 그렇기 때문에 Поэтому 너무 기뻐하지도 말고 Павел говорит, не надо сильно радоваться, 너무 슬퍼하지도 также и сильно 말라. печалиться не нужно. 이 세상 향적은 특별히 지나간다고 얘기를 Потому что 했습니다. все дела этого мира пройдут. 자, 그래서 결혼을 했느냐 안 했느냐는 덜 중요한 문제가 되는 거예요. 주님이 И 가까울 때가 поэтому с 되면. приближением второго Господа менее важным является этот вопрос, ты вступил в брак или нет. 그것이 인생의 가장 큰 문제가 될 수가 없습니다. Это не может стать глобальной проблемой твоей жизни. 그래서 결혼을 하는 것도 잘하는 것이고 Хорошо, когда человек вступает в брак, 안 하는 것도 잘하는 но и 거예요. когда не вступает, тоже хорошо. 개인이 알맞게 선택하면 되는 Самое 거예요. главное, человек сам выбирает, да, делает выбор, что 왜 ему делать. 우리는 주님 오실 때가 가까운 시대에 살기 때문에 그렇습니다. Почему? Потому что мы как раз живем в преддверии второго пришествия. 결혼을 한 사람은 А кто вступил в брак, 두 사람이 합심해서 주님을 위해서 살 수 있어서 좋고요. это хорошо, когда они вместе объединятся, но больше усилий для Господа делают. 혼자 사는 사람은요. А кто один, 결혼 안 한 사람은 кто не вступил в брак. 온전히 하나님께 집중할 수 있어서 좋은 거예요. Хорошо, почему? Потому что полностью может посвятить, концентрироваться или концентрироваться на Боге. 어느 것이 더 좋고 어느 것이 더 나쁜 게 아닙니다. Поэтому здесь нельзя рассуждать, что-то лучше, что-то хуже. 각 사람에게 맞게 선택해서 살아가면 되는 거죠. Сам каждый человек делает выбор и живет. 어찌됐든 주님 오실 때가 우리가 오실 때가 가까울수록 Чем ближе второе пришествие Господа мы живем, 절제하지 않고요. не будучи благопристойным, 그 다음에 не проявляя воздержания, 무질서해집니다. 모든 것이. если будем жить во всем неустройстве, 근데 우리는 да, 교회 안에서부터 но мы все же 절제하고 отличаемся от 질서 этого 가운데서 мира. 신앙생활을 하는 것이 아주 중요합니다. Очень важно для нас именно стараться, чтобы все было благопристойно и чинно. 자, 방언과 예언에 대한 거는 이해되셨죠? Я 방언 надеюсь, все 이해되셨죠? понятно, да, что насчет говорения на языках, там пророчества. 그냥
기록된 대로 이해하면 Как 되니까 написано, вот это понимаем и все. 정리하면은요. Итак, если подытожить, 방언은 사람에게 하는 것이 아니고 говорят на незнакомом языке не людям, 하나님께 하는 а 말입니다. Богу. 근데 애언은 А вот 사람에게 하는 пророчество 말이에요. именно людям направлено. 방언은 알아듣는 사람이 없어요. Никто не понимает это говорение на незнакомом языке. 필연적으로 통역이 있어야 됩니다. Неизбежно требуется истолкователь. 근데 방언은 자기의 덕을 세웁니다. Тем 자기를. более для своего назидания он говорит это. 애언은 А пророчество 교회의 덕을 для 세워요. назидания 그러니까 церкви. 애언이 더 많은 사람에게 영향을 미치기 때문에 더 큰 은사가 되는 И 겁니다. поэтому дар пророчества является большим даром, поскольку оказывает больше влияния на людей. 그리고 방언은 믿지 않는 자를 위한 표적이에요. И поэтому говорение на языках – это знамение для неверующих. 믿는 자들끼리 방언하는 건 큰 의미 없습니다. Когда верующие между собой говорят на незнакомом языке, нет большого смысла. 애언은 믿는 자들을 위한 А 표적이에요. вот пророчество – это знамение для верующих. 믿는 자들이 모여가지고 방언할 이유가 없어요. Нет надобности забираться верующим и говорить на незнакомом 믿는 языке. 자들이 모여서 방언이 나타난다면 Вот если проявляется этот дар, когда собираются верующие, 고린도전서 14장에 있는 그 질서 속에 들어가 있는가 확인해야 돼요. проверять нужно, вот они в таком порядке говорят, как написано в 14 главе. 그렇지 않으면 Иначе 불순종입니다. непослушание Слову 그 Божьему. 순서대로 하지 않으면 그건 완전한 불순종이에요. Полное непослушание Богу, несоблюдение 그리고 Слова 우리 시대에는 Божьего. 그런 불순종이 К сожалению, 아주 교회 это 가운데 많지요. непослушание распространено повально в церквях. 왜? 무질서가 харизматически. 특징이거든요. 우리 시대의 특징. Потому что 무질서, особенность нашего времени – это неустройство. 자연재해가 많아졌잖아요. Когда столько много природных катаклизмов, 많이 бедствий, 바뀌었죠. 모스크바도 많이 сколько все 바뀌었잖아요. изменилось, и Москва меняется. 이게 하나님이 세워두신 질서가 지금 흐트러진 거거든요. Это порядок, установленный Богом, нарушается. 자연뿐만 아니라 Касается не только природы, 우리가 살아가는 어떤 도덕적인 환경도 다 ну, 줄이 풀어진 это 거라고 все, 같아요. как бы это, распущенность в морально-нравственном плане. Мы все это видим. 사람들이 추구하는 가치가 참 세상적이고 육신적이에요. Все ценности у людей, да, они связаны с этим миром, с плотью. 그것이 잘못되었다는 것조차도 깨닫지 못하거든요. Когда люди не понимают даже, что все это неправильно. 우리는 그리스도인으로서 성경이 있다는 것, 교회가 있다는 것에 감사할 И 필요가 поэтому 있어요. нам, христианам, стоит благодарить, что есть церковь, есть Библия у нас. 정말로 인간답게 산다는 게 뭐냐? Что такое действительно жить по-человечески, вот как соответствует личности? 사람들은 인간답게 살기를 원해요. Вот люди хотят жить, да, вот как подобает жить людям 근데 настоящим. 뭐가 진짜 인간답게 사는 но 거냐 그 말이에요. Суть в чем заключается, они не могут понять этого. 인간이 누구인지를 정확하게 알고 Вот если вы четко знали, что из себя представляет человек, 하나님과 화목한 관계를 맺고서 и что нужно сформировать мирные отношения с Богом, 진리를 гармоничные, 따라서 사는 거예요. жить по Его истине, вот что такое жить человеческой жизнью. 이건 세상에서 살아가는 방식과는 전혀 다른 Это 겁니다. абсолютно отличается от того, как люди живут в этом мире. 우리가 그런 질서 속에 하나님의 교회 안에 Бог нас поместил 주 в 안에 этот 들어와 порядок, 있다는 것을 감사하고 찬양할 일입니다. и поэтому 놀라운 должны. 기적과 같은 거예요, 사실은. Это фактически удивительно, просто чудо для нас, что мы оказались в этом порядке, за что мы благодарим Бога, восхваляем. 우리가 경험한 두 가지 기적이 있는데 Два чуда мы испытываем. На 내가 самом деле. 구원받은 것. То, что я получил 또 спасение, 하나는요. а второе чудо, 내가 주님의 몸된 교회 가운데 지체로 참여하고 있다는 что 것. я являюсь причастником Церкви Божией, да, что я член этой церкви. 이건 기적이 второе чудо. 이것보다 더 큰 기적은 Где 없어요. найдете вы еще другое чудо, чем это? 마지막 기적 하나는 남았죠. Правда, еще одно чудо осталось, 주님이 третье. 오시면 Когда придет Господь, 부활의 몸을 입게 될 Мы 것이다. облечемся 신령한 몸을 입게 될 것이다. воскресшее 예수님처럼. духовное тело, как 이 Иисус 기적을 Христос. 우리는 기다리고 있는 Вот это 겁니다. чудо нас ожидает. 그래서 우리는 감사할 일밖에 없어요. Поэтому нам остается только благодарить. 내 육신의 형편이 어떠하든지 간에. Какая бы ни была моя плоть сейчас, 그래서 감사하는 마음으로 남은 삶을 살아갑시다. давайте будем жить, да, пока живы, благодарить Господа. 하나님의 은혜가 항상 그리스도인에게는 차고 넘칩니다. Поэтому Божья благодать всегда она изобилует, на самом деле, в жизни христиан.
거기까지 Должны это 말씀드리고 осознавать. На этом все. 기도하고요. Помолимся. 찬송가 책들 가지고 Ну, 나오셨나요? поскольку гимны разложены, 주일에 мы споем гимн, 뿌가 который будем завтра петь «Путь к спасению, 그거 новый, 할 거니까 живой». 기도하고 찬송하고 끝냅시다. Да. Сначала помолимся, а потом 지금 기도해. 네, сначала 기도하고 помолимся. 알렉세이 형제님이 좀 찬송 Да. 인도 좀 해주세요. Потом Алексей будет вести нас в пении. 네, 하나님 감사합니다. Господь, благодарим Тебя. 하나님의 말씀을 마음에 새기고 순종하는 삶을 살아가도록 Помоги нам, 도와주시옵소서. Господь, чтобы слова Твои, они откладывались в наших сердцах. Мы жили, соблюдая это Слово. 저희와 이 교회를 통해서 끊이지 않고 주님의 역사를 이루어 주시옵소서. И пусть бесконечно Твое Божье действие, оно совершается через нас, через эту церковь. 우리 가운데 주님과 주님의 말씀만 높임을 받도록 은혜 베풀어 Дай Твою 주시옵소서. благодать, мы всегда возвышали и восхваляли только Тебя, Господь, возвышали Слово Твое. 마르도비아 전도 집회 가운데도 주님이 함께 하셔서 말씀을 잘 듣고 구원 얻도록 Благослови, 도와주시옵소서. Господь, сейчас вот этот библейский семинар, который проводится в Мордовской церкви, чтобы люди внимательно слушали и спасение получали. 전도에 참여하고 있는 모스크바 교회 형제 자매들 또한 주님이 강건케 하여 주시옵소서. Укрепи, Господь, братьев и сестер из Московской церкви, которые поехали туда. 주 예수 그리스도의 이름으로 Во имя 기도드립니다. Господа Иисуса Христа молимся. 아멘. Аминь.